감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, за спасение наше и за то, что Ты даешь нам возможность, имея надежду на Царствие Твое жить. 또한 저희들 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Также мы благодарны Тебе, Боже, за то, что Ты нас привел в Церковь Твою. 주님의 영광을 위해서 살아갈 수 있는 귀한 기회도 주셔서 감사합니다. Также мы благодарим Тебя, Боже, что Ты дал нам возможность, шанс для того, чтобы мы могли прославить Тебя. 인내로 살아가면서 마침내 주님을 맞이할 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы мы с терпением могли жить и встретиться с Тобою. 이 땅에서 남은 때를 오직 주님의 영광을 위해서 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, чтобы мы, пока живем на этой земле, жили ради славы Твоей. 교회를 통해서 계속해서 복음이 증거가 되고 더 많은 사람들이 주님께 돌아올 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Через Церковь Божия помоги, чтобы Твое Слово благовествовалось как можно больше и как можно больше людей, услышав, уверовало. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что в воскресный день Ты собрал нас всех вместе. 저희에게 필요한 말씀을 올바로 이해하도록 도와주시옵소서. Помоги же, Боже, чтобы все те слова, которые нам необходимы и которые Ты сегодня нам откроешь, мы поняли правильно. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 더욱더 주님의 교회를 사모하는 심령을 부어 주시옵소서. Также излей дух желания, жажды Слова Твоего всем тем братьям и сестрам, которые по разным причинам не смогли прийти на это собрание. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И посети наши церкви, которые находятся в разных регионах нашей страны, и их, Боже, наполни Словом Своим. 이 시간 주 성령께서 저희의 입술을 주장하여 주시옵소서. И в этот час Дух Святой управляй нашими устами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 에베소서 성경 4장 찾겠습니다. Откроем Слово Божие, послание к Ефесянам, 4 глава. 에베소서 4장 11절부터 16절까지입니다. С 11 по 16 стихи, 236 страница. Ефесянам, 4 глава, с 11 по 16 стихи, 236 страница. Читаем. «И Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. Доколе все придем в единство веры, познания Сына Божия, мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству человека, по хитрому искусству обольщения, но истинной любовью все возвращали в того, который есть глава Христос, из которого все тело, составляемое и совокупляемое посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии свою меру каждого члена, получает приращение для созидания самого себя в любви». 주님께서 교회를 허락하셨습니다. Бог дал церковь. 성경은 교회를 그리스도의 몸이라고 합니다. Библия называет церковь телом Христовым. 그리고 그리스도는 교회의 머리시라고 И 말씀하십니다. также говорит, что Христос есть глава церкви. 머리이신 그리스도께서는 몸인 교회를 세우기 위해서 일꾼을 주시는 분입니다. А глава наш Христос, для того, чтобы церкви были те, которые могут выполнять его дела, Он дал служителей. 그래서 5 종류의 일꾼을 말하고 있습니다. И здесь перечисляется 5 разных родов служений. 사도와 선지자, Апостолы, пророки, 복음 전하는 자와 목사와 교사. евангелисты, пастыри, учителя. 하나님은
자신의 몸된 교회 가운데 일꾼을 세우시죠. Бог с церкви, которая есть тело Его, Он ставит своих 여기 служителей. 사도와 선지자는 우리 시대에 없습니다. Апостолы и пророки, в наше время их нет. 사도와 선지자는 예수님을 직접 경험한 사람들이에요. Потому что апостолы и пророки были теми, которые были при жизни Иисуса Христа, то есть воочию видели Иисуса. 그래서 우리 시대에 누군가가 나는 사도다, 나는 선지자다라고 하는 것은 성경에서 지나친 얘기를 하는 겁니다. А если кто-то в наше время говорит о себе «я апостол», «я пророк», то это означает, что он говорит вопреки Библии. 성경을 벗어나는 얘기입니다. Потому что это выходит за пределы написанного в Библии. 그래서 우리 시대에는 복음 전하는 자, 목사, 교사 이렇게 돼 있어요. И поэтому в наше время есть только проповедующие, благовествующие, 그런데 복음 전하는 자가 가장 앞쪽에 있지요. евангелисты. Это те, которые благовествуют. Они на первом месте. 왜 그럴까요? Почему? 교회의 사명이거든요. 교회의 사명. Потому что это является обязанностью церкви. 교회가 하는 가장 주요한 일은 복음을 전하는 일이기 때문에 Самое важное дело, которое должна церковь выполнять, это благовествовать. 일꾼 중에서도 복음 전하는 자를 앞자리에 두신 겁니다. И поэтому и среди служений на первое место ставится евангелист. 그리고 여기에 없는 일꾼도 있지요. Но, тем не менее, есть и те служители, которые не перечислены. 하나님이 교회를 통해서 세우시는 직분이 있잖아요. Есть разные служения, которые Господь через церковь ставит на служение. 장로가 있죠. 장로. Есть пресвитеры. 장로는 말씀을 가르치는 장로가 있고 다스리는 장로가 있어요. И среди пресвитеров есть разные должности, также функции, выполняющие это. Те, которые передают слово, и есть те, которые администрированием занимаются. 그런데 그 두 가지를 함께 하기도 합니다. Но есть и такие, которые выполняют обе две функции вместе. 그 다음에 집사라는 것은 교회의 일들을 하시는 분입니다. И также диаконы. Диаконы – это те, которые выполняют разные дела в церкви. 교회에서 봉사하는 분들이에요. 봉사하는 Те, 분들. которые несут служение в церкви. 그리고 감독이라는 표현도 있을 거예요. И 감독. также епископы. 자, 감독이 뭐죠? Кто такие епископы? 목사 위에 감독. Епископы, которые над пасторами. 틀렸습니다. Неправильно. 성경에서 감독이라는 말은 Потому что в Библии епископы, 목사로서 будучи пастором, 한 지역 교회를 담임한다, 감독한다는 뜻이에요. он руководит одной церковью, какой-то 이해되셨죠? поместной. 그러니까 한 교회의 담임 목사는 모두가 감독이에요, 감독. И таким образом руководящий пастор одной поместной церкви является епископом. 그래서 어떤 위아래의 계급이 존재하는 게 아니에요. И нет такого иерархической ступени, которая вот говорит о том, что он выше, а ты под ним. 그리고 성경에 나타난 이와 같은 일꾼들은 И все служители, которые перечислены в Библии, 형제 자매들보다 높다는 의미가 아니고 и это не означает, что они над простыми верующими, обычными верующими. 높다는 말이 아니고요. 역할이 다르다는 얘기예요. 역할이. Только лишь означает, что они по служению другие. 그래서 не носят служение. 동일한 형제로서 동일한 자매로서 그와 같은 역할을 맡은 것이지 그들이 세상처럼 더 높은 사람이다 이 말 아닙니다. 오해하지 마세요. Они только лишь, будучи такими же братьями и сестрами, несут свое служение. Им доверено какое-то отдельное служение. И это не означает, что их поставили начальством над кем-то. 우리가 그러한 사람들을 존경하는 것은 То, что мы уважаем тех, кто такие служения несут, 그 사람들이 뛰어나기 때문이 아닙니다. не от того, что они такие-то выдающиеся или отличающиеся. 그들에게 하나님이 교회를 통해서 그러한 일을 주셨기 때문에 존경을 하는 거지. Мы уважаем их, потому что им Бог через церковь доверил служение. 그 사람이 개인적인 뛰어남을 가지고 있기 때문에 존경해서는 안 되는 거예요. Нельзя допустить, чтобы из-за того, что он какими-то личными какими-то качествами обладает, из-за этого его только 그리고 уважать. 교회 안에 직분은 И служения, которые в церкви даются,
자신을 낮추는 역할을 하는 겁니다. Служение это, наоборот, действует таким образом, чтобы человек, это служение получивший, он должен церкви умоляться. 그 직분은 영광스러운 거지만 Хотя это само служение почетно для него. 하나님께로부터 온 직분은 Но все служения, которые от Бога не 그 сходят, 직분을 받은 사람을 겸손케 하도록 돼 있어요. все они действуют таким образом, чтобы те, кто получили это служение, они были более смиренными. 그러한 직분으로 말미암아서 높아져 있다면 А если через служение, которое ты получил, возвеличиваешься, 무언가 잘못되었거나 то значит, что-то не так пошло. 하나님께로부터 오지 않았기 때문에 그런 현상이 나타나는 거예요. Или же тебе это служение пришло не от Бога, и поэтому так реагируешь. 그래서 하나님이 교회를 통해서 주신 직분은 그 직분을 받은 사람을 겸손케 한다. 이것이 진리입니다. И истина состоит в том, что все служения, которые от Бога приходят, это служение человека усмиряет. 자, 그런데 이제 여기 보면은 이러한 일꾼들을 주신 이유가 나와 있습니다. И здесь также написана причина, по которой даны вот такие вот служители. 성도를 위해서요. 성도를 위해서. Ради святых. 그러니까 성도를 온전케 하기 위한 거잖아요. Для того, чтобы совершенствовать святых. 그리고 봉사의 일을 하게 하며 И для того, чтобы нести служение. 그리고 그리스도의 몸을 세우려 함이라. И также для того, чтобы созидать тело Христово. 교회를 위해서 주신 거예요. То есть для церкви, ради церкви данные служения. 이것을 개인을 위해서 사용하면 안 되는 겁니다. И 그래서 поэтому ни в коем случае нельзя служение, которое тебе поручено, использовать для себя самого. 자, 그다음에 13절에 보면은 И в 13 стихе 우리가 하나님의 아들을 믿는 것과 아는 일에 하나가 되어 чтобы мы пришли в единство веры, познание Сына Божия. 교회가 온전해지기 위해서는 Для того, чтобы церковь стала совершенной, 교회의 지체들이 믿고 아는 것이 일치되어야만 되는 겁니다. необходимо, чтобы то, во что веруют верующие члены этой церкви, должно быть одним и тем же. 우리가 하나님께로부터 생명을 받았습니다. 거듭날 때 Когда мы родились свыше, мы от Бога получили жизнь. 교회 안에도 교회도 생명체입니다. И церковь также есть жизнь. 그래서 교회도 자라가도록 돼 있는 거예요. Поэтому и церковь должна возрастать. 근데 언제 교회가 자라가느냐? Но когда эта церковь возрастает? 믿는 것과 아는 것이 하나가 되었을 때 온전하게 자라가는 거예요. Только тогда, когда то, во что ты веруешь, и то, во что ты знаешь, это едино у всех. Тогда будет церковь расти. 여기 믿는 것과 아는 일에 하나가 되어 온전한 사람을 이룬다. 온전한 사람이 뭐예요? И поэтому и сказано, что доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, мужа совершенного. Что значит совершенного? 온전한 사람은 교회를 얘기하는 거예요. 교회. Муж совершенный в данном случае означает церковь. 아무런 흠이 없다 그 말이 아니고 Не означает, что совершенный значит никаких недостатков не имеющий. 성숙한 교회가 되어간다 그 말이에요. 성숙한 교회. Значит, это означает, что церковь, которая выросла. 자, 이렇게 되어야만 거짓 가르침에 희생되지 않는 거예요. И когда мы достигнем такой степени, то тогда никакое ложное учение не проникнет. 14절에 보면은 В 14 стихе. 교회 안에는 많은 위험이 있는데 В церкви есть очень много разных опасностей. 잘못된 가르침의 풍조가 교회 안에 들어올 가능성이 많다는 거예요. Очень вероятность велика того, что лукавое учение, неправильное учение могут проникнуть в церковь. 속이는 자들이 늘 있어 왔거든요. Потому что всегда были люди, которые для обольщения 그러면 приходили. 믿음이 연약한 사람들이 요동하거나 실족하는 일이 벌어지는 거예요. И в таком случае случается так, что те, чья вера слаба, они начинают колебаться и падать. 이것을 막는 방법이 뭐예요? А что может предотвратить все это? 자, 첫 번째는 Во-первых, 믿는 일과 아는 일이 하나가 되어야 된다. для этого необходимо, чтобы то, во что мы веруем, и то, что мы знаем, было одним и 그다음에 또 тем же, 하나는요. единым. 또 하나는 Еще одно. 한 몸이신 교회로 일치가 돼야 연합이 되어야 되는 거예요. Мы должны прийти в единство, в единение такое, чтобы стали действительно одним телом.
교회는 그리스도의 몸이고 Потому что церковь – это тело 우리는 Христово. 그 몸의 지체라는 거예요. А мы все члены этого тела. 몸에 여러 가지 지체가 있는데 Как в нашем теле есть много разных членов. 하나로 전부 다 연합이 되어 있는 거잖아요. Но они же все соединены в одно целое. 자, 이렇게 되었을 때 И когда вот так произойдет, 사랑 안에서 자라가도록 되어 있는 거예요. тогда мы в любви будем возрастать. 그래서 서로가 연결이 되어 있다는 걸 아셔야 됩니다. И мы должны знать о том, что мы связаны друг с другом. 자, 그래서 오늘 이제 말씀드리고 싶은 것은 То, о чем я сегодня хочу сказать, 거듭난 사람에게 교회는 선택이 아니고요, 필수라는 거예요, 필수. то, что для рожденного свыше церковь – это не право выбора, а это то, что для него практическая 그래서 жизнь. 교회는 믿는 것과 아는 것이 하나여야 됩니다. И для церкви необходимо, чтобы то, что о чем мы знаем и во что мы веруем, стало одним единым. 그래서 오늘 이 시간에는 И сегодня, в этот час, 우리가 도대체 무엇을 믿는가? мы хотим рассмотреть, во что же мы тогда веруем. 먼저 이런 부분들을 정리해 보겠습니다. В первую очередь мы рассмотрим это. 그다음에 두 번째는요. И во вторую очередь 복음이 어떻게 우리에게 전달이 되었는가 하는 문제를 살펴보려고 мы 합니다. рассмотрим также, каким же образом благая весть пришла к нам. 어떤 이름을 갖느냐가 중요한 게 아니고 Важность состоит не в том, какое название, имя мы носим, 누구를 믿느냐, а в кого мы веруем. 믿는 대상이 누구이냐, Кто же является объектом нашей веры? 그리고 믿는 내용이 도대체 무엇이냐가 훨씬 중요한 겁니다. Самым важным также является, каково содержание нашей веры. 그러면 우리는 무엇을 믿고 있을까? В таком случае, во что же мы веруем? 10가지 정도로 요약을 해보겠습니다. Мы это сократим и в 10 пунктах выложим, 자, 우리는 расскажем. 성경을 믿습니다. 성경 첫 번째. Первое. Мы веруем в Библию, в Писание. 신약 구약 성경 모두 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 적었다는 사실을 믿습니다. Мы веруем в то, что в книге Ветхого Завета и Нового Завета все написано богодухновенно человеками, которым Бог благословил 그리고 Духом Святым. 성경에는 어떠한 오류도 없다. И также в Библии нет никаких ошибок. 성경에는 우리에게 필요한 모든 것이 기록되어 있다. В Библии есть все, что необходимо для нас. 성경은 충분한 책이라는 거예요. 충분한 То есть 책. это означает, Библия – это книга, которая достаточна для нас. 자, 이거 성경 안 찾겠습니다. Мы не будем искать ссылки. 자, 두 번째는요. Во-вторых, 우리는 삼위일체이신 하나님을 믿습니다. мы веруем в триединого Бога. 자, 전지전능하시고 우주 만물을 창조하신 하나님은 한 분이셔요. Бог, который всесилен, всемогущ и сотворил всю эту вселенную, Он один. 아버지 하나님과 Бог Отец, 아들이신 예수 그리스도와 Бог Сын, 성령 하나님이 삼위로 계심을 믿어요. Бог Дух Святой, в трех ипостасях Он пребывает. Мы в это веруем. 그래서 한 하나님 세 위격입니다. А это означает один Бог и три ипостаси Его. 자, 그런데 성경에 삼위일체라는 말은 없다는 거 아시죠? Но вы знаете, что в Библии нет такого слова «триединство». 그것은 신학적으로 만들어낸 용어예요. Это термин, который теологически необходимо было, и поэтому придумали. 그래서 삼위일체를 논하는 것보다는 И поэтому, чем разделять вот на триединство, 예수님이 하나님이냐 하는 문제를 따지면 되는 거예요. необходимо нам лучше рассмотреть, Иисус Христос, Бог ли Он? 그러면은 성령은 예수님의 영 혹은 하나님의 영이라고 부르기 때문에 А в Библии говорится, что Дух Божий или Дух Господень Иисуса Христа. 삼위가 한 하나님이라는 것을 믿을 수 있어요. Поэтому мы можем поверить, что Бог триедин. 요한복음 1장 기억하시죠? Вы помните благовестный от Иоанна, 1 главу? 한번 찾아봅시다. Давайте найдем 100-я страница, 요한복음 1장 1 глава, 1절에서 с 3절입니다. 1 по 3 стихи. 100-я страница, Евангелие от Иоанна, 1 глава, с 1 по 3 стихи. Читаем. «В начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было
в начале у Бога. Все через Него начало быть, и без Него ничто не начало быть, что начало быть. 자, 태초에 말씀이 계시니라. В начале было Слово. 창세기 1장에 태초에 하나님이 계시다고 돼 있거든요. А в первой главе книги Бытие сказано, что в начале был Бог. 그런데 여기는 말씀이 계셨다. А здесь сказано, в начале было Слово. 근데 이 말씀이 하나님과 함께 계셨는데 이 말씀이 곧 하나님이다. И Слово было у Бога, и Слово было Бог. 자, 그 다음에 14절 보시면 И далее в 14 стихе читаем. «И Слово стало плотью, и обитало с нами, полной благодати и истины, и мы видели славу Его, славу, как единородного от Отца». 자, 말씀이 육신이 되어서 우리 가운데 거하심에 «И Слово стало плотью, и обитало с нами». 요한복음 1장에 이 말씀이 하나님이라고 했거든요. В Евангелии от Иоанна сказано, что Слово это и было Богом. 그러니까 14절에 말씀을 하나님으로 바꾸면 И поэтому в 14 стихе слово заменим словом Бог. 하나님이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 Бог стал плотью и обитал с нами. 바로 예수 그리스도를 얘기하고 있는 거예요. То есть говорится об Иисусе 그래서 Христе. 요한복음은 예수 그리스도가 하나님이라는 사실을 밝히고 있습니다. И Евангелие от Иоанна, она нас открывает, что Иисус Христос есть Бог. 사람들이 믿을 수 없는 내용이기 때문에 Так как это то, о чем люди не могут поверить. 구약 성경에 애언을 해 두신 거예요. Поэтому в ветхозаветных книгах было пророчество. 예수님의 이름 구약 성경에서 И поэтому в ветхозаветных книгах имя Бога, 예수님의 Иисуса. 임마누엘이잖아요. 임마누엘. Эммануил первое имя. 이사야 성경 9장 6절에 보면은 Книга пророка Исаии, 9 глава, 6 стих. 아들을 낳으리니 이름을 임마누엘이라 하리라. «И родит сына, и нарекут имя ему Эммануил». 임마누엘 무슨 말이에요? А что означает Эммануил? 하나님이 함께 하신다 그 С 말이에요. нами Бог. 즉 그래서 그 아이가 하나님이다 그 말이거든요. А это значит, что сын, ребенок, дитя это и есть Бог. 이거는 증명하기보다는 믿는 것이 좋습니다. И поэтому, чем об этом свидетельствовать, доказывать, лучше верить в это. 로마서 8장에도 Послание к римлянам, 8 главе, 예수님이 바로 하나님이다 이렇게 기록이 되어 있습니다. там сказано, что Иисус есть Бог. 요한일서 5장 20절에도 И в первом послании Иоанна 5 главе 예수님이 하나님이다 이렇게 기록이 되어 있습니다. сказано, что Иисус есть Бог. 그래서 그 모든 진술들이 사실이다 그 말이에요. А это означает, все изложенное это правда, факт. 자, 그래서 예수님이 하나님이냐 하는 문제를 먼저 푸는 게 좋습니다. В первую очередь нам лучше, если мы рассмотрим, действительно ли Иисус есть Бог. 그러면 나머지 문제들은 쉽게 풀릴 수 있어요. Тогда все остальные вопросы разрешатся 자, легко. 하고 싶은 얘기는 То, о чем хочется сказать. 우리는 삼위일체이신 하나님을 믿는다. 두 번째가. Во-вторых, мы веруем в триединого Бога. 자, 그다음에 세 번째는요. И в-третьих, 당연히 예수 그리스도를 믿지요. естественно, мы веруем в Иисуса Христа. 성령으로 잉태되어 동정녀 마리아에게서 나시고 Зачат Духом Святым и родился от Девы Марии. 세상 죄를 대속하기 위해서 십자가에서 죽으시고 부활하셨어요. И для того, чтобы искупить грехи всего мира, на кресте Он умер и воскрес. 승천하셔서 우리의 대제사장과 중보자로 계시다가 장차 재림하실 것을 믿어요. И мы веруем, что Он воскрес и вознесен, и сидит одесную Бога, и Он придет, чтобы судить этот мир. 자, 네 번째로요. И в-четвертых, 우리는 성령을 믿습니다. мы веруем в Духа Святого. 하나님은 지금 성령으로 이 세상에 계십니다. Бог сейчас в виде Духа Святого здесь, в этом мире. 사람들에게 죄를 깨닫게 하시고 알게 하시고 Он способствует тому, чтобы человек осознал свой грех, узнал о грехе. 말씀으로 거듭나게 하셔요. И помогает ему через Слово Божие родиться свыше. 그 복음을 믿는 사람 안에 지금은 와 계십니다. И сейчас он пребывает в том человеке, который верует в эту благую весть. 거듭난 사람의 마음 가운데 와 계실 뿐만 아니라 И не только пребывает в сердце рожденного свыше человека, 성도들을 하나 되게 하심으로써
주님의 몸된 교회를 이루어 가셔요. Он, приводя в единство, в единение всех святых, Он совершенствует Церковь Божию. 그래서 한 개인에게 성령의 역사가 처음 시작될 때 И когда в одном человеке действие Духа Святого начинается, 제일 먼저 죄를 알게 하십니다. в первую очередь Он помогает познать грех. 예수님이 요한복음 16장 9절에 말씀하셨어요. Иисус Христос, благовестный от Иоанна 9 главе 16 стихе сказал: 또 다른 보혜사 성령이 오시면 «Когда же придет другой утешитель, Дух Святой, 저가 죄에 대하여 и Он обличит вас о грехе, 의에 대하여 о правде, 심판에 대하여 и 알게 하시리라. наставит о правде и суде». 그 성령의 역사는요, 죄를 자신이 어떠한 죄인인가를 깨닫도록 하는 걸 도와주시는 거예요. 이게 첫 번째입니다. Во-первых, Дух Святой помогает, чтобы человек понял, что такое грех и какой он грешник. 자, 그다음에 다섯 번째로 И в-пятых, 우리는 죄와 심판이 있다는 것을 믿습니다. мы верим в то, что есть грех и есть суд. 한 사람으로 말미암아 모든 사람이 죄인이 됐습니다. Через одного человека все стали грешниками. 그리고 각 사람이 행한 대로 공의로우신 하나님의 심판이 있음을 믿습니다. И мы веруем, что по делам каждого Бог справедливо будет судить. 로마서 5장 12절에 Послание к римлянам, 5 главе, 12 стихе 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다고 했어요. сказано: «Как одним человеком грех вошел в мир, 그래서 모든 사람에게 사망이 온 거예요. и поэтому во всех человеков пришла смерть». 히브리서 9장 27절에 보면 К евреям, 9 главе, 27 стихе: 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. «Как однажды каждому умереть, 그 후에는 심판이 있다고 а 말씀하셨습니다. потом суд». 그래서 우리는 하나님의 심판을 믿습니다. И мы веруем в суд Божий. 그리고 우리는 예수 그리스도의 구원도 믿습니다. И также мы веруем в спасение Иисуса Христа. 예수 그리스도께서 온 세상의 죄를 담당하시고 죽으심으로써 Через то, что Иисус Христос взял на себя грехи всего мира и умер. 그 피로 영원한 속죄를 이루셨어요. Он своей кровью совершил вечное искупление. 그래서 각 사람은 율법을 지키거나 선행을 행함으로써 구원을 받는 게 아니에요. И оттого каждый человек не через свои добрые дела и не через соблюдение законов получает спасение. 그리스도의 말씀을 통해서 하나님의 말씀을 통해서 Через Слово Божие. 그리스도께서 이루어 놓으신 그 은혜를 믿음으로 구원을 받아 거듭나는 거예요. Через веру в то, что совершил Иисус Христос. Веруя в это, он получает 이 спасение. 사람에게 영원한 생명을 주시고 И такому человеку дается жизнь вечная. 영원한 생명을 얻은 사람은 영원히 멸망하지 않는다는 사실을 믿는 겁니다. И тот, кто обрел жизнь вечную, мы веруем, что никогда теперь не погибнет. 구원은 잃지 않습니다. Спасение не утрачиваем мы. 자, Не 이러한 теряем. 구원을 믿는 거예요. Вот такое вот спасение мы веруем. 그다음에 우리는 그다음에 교회에 대해서 믿습니다. И также мы веруем о церкви. 교회는 거듭난 그리스도인의 무리입니다. Потому что церковь – это собрание рожденных свыше людей. 그들을 성령이 하나 되게 하셔요. И Дух Святой их объединяет. 서로 사랑하고 교제하는 무리가 됩니다. И становится собранием, которое друг друга любит и общается. 이들이 그리스도의 몸이고 지체의 각 부분임을 믿어요. И мы веруем, что они и являются, каждый членом церкви и является телом 그다음에 Христова. 여덟 번째로 И в-восьмых, 교회에는 침례와 성찬을 하나님이 명하셨다는 사실을 믿습니다. мы веруем, что Господь нам 침례와 성찬. сказал, чтобы мы выполняли, то есть соблюдали крещение и причастие. 침례는 그리스도의 죽음과 부활에 연합하는 구원의 표시예요. Крещение – это знак того, что мы пришли к единению и что мы стали телом Христовым. членом. 침례가 구원을 하는 것은 아닙니다. Но это не означает, что крещение дает нам спасение. 그런데 침례를 함으로써 Но через то, что мы крестимся,
침례를 받은 사람이 예수 그리스도의 죽음과 부활에 연합이 되어 있다는 것을 나타내는 거예요. Мы 신앙을 показываем, 증거하는 겁니다. мы свидетельствуем свое вероисповедание в том, что мы стали едины с Иисусом Христом. 그리고 성찬 때 떼는 떡과 포도주는 주님의 몸과 피를 기념하는 것이라고 믿어요. И также мы веруем, что хлеб, который мы преломляем во время причастия, и вино, которое мы пьем, является тем, что мы делаем в память об Иисусе Христе, воспоминание о Нем. 그리고 아홉 번째로 И в-9, 우리는 그리스도인의 부활과 휴거를 믿습니다. также мы веруем в воскресение христиан и также восхищение их. 세상 마지막 때 7년 환란 전에 그리스도의 공중 재림이 있다는 걸 믿어요. Мы веруем, что перед 7 лет страданий на этой земле, скорби на этой земле, будет пришествие Иисуса Христа на воздухе. 이때 죽은 성도는 부활하고 И усопшие святые, они воскреснут в этот час. 살아있는 성도는 변화되어서 공중에서 주님을 영접하실 것을 믿습니다. И мы веруем, что живые святые, они в это время преобразятся их тела и будут восхищены встретении с Господом на облаках. 그 다음에 우리는 10번째 И в-10, 천년 왕국과 영원한 천국을 믿어요. мы веруем в тысячелетнее царствие и вечное царствие. 그리스도의 지상 재림으로 세상 나라를 심판하십니다. Иисус Христос, сойдя на эту землю, будет судить этот мир. 그리고 주님이 통치하시는 천년 왕국이 이루어져요. И на этой земле наступит тысячелетнее царство, которым будет править Господь Иисус. 그 후에 영원한 새하늘과 새 땅에서 거듭난 성도들이 하나님의 백성이 됩니다. И после этого в вечном царстве, на новой земле, под новым небом будут вечно жить все рожденные свыше. 그래서 하나님과 함께 영원한 생명과 영광을 누린다는 것을 믿어요. И мы верим, что вместе с Господом мы будем во славе вечной. 그간 교회 가운데서 쭉 이야기되었던 것들을 10가지 정도로 우리가 무엇을 믿는가 하는 것들을 제가 정리해서 말씀을 드렸습니다. Обо всем о том, что говорилось до этого, я вот так вот подвел итог и в 10 пунктах высказал, во что мы веруем. 우리가 무엇을 믿는가 정확하게 알 필요가 있어요. Потому что есть необходимость каждому из нас знать о том, во что мы веруем. 자주 말씀드린 내용들이었기 때문에 성경을 찾지 않았습니다. Так как все ссылки были те, которые мы часто-часто приводили, и все вы хорошо знаете, и поэтому мы сегодня не читали эти ссылки. 우리가 이렇게 믿는 바 중에서 성경과 다른 것이 있습니까? Среди всего того, во что мы веруем, есть ли что-то, что отходит от Библии? 말씀해 주세요. Скажите, подскажите нам, 다른 если 것이 что-то 있다면 обнаружено. 인정하겠습니다. Если вы найдете что-то, что отличается от Библии, и я увижу это, то признаю. 그간의 성경을 가르친 것들 중에서 잘못 가르친 것이 있습니까? Среди того, чему я наставлял по Писанию, если что-то неправильное было, то подскажите мне. 성경과 다르게 가르친 것 있습니까? Может быть, я, вопреки Библии, чему-то учил вас. 그 말씀해 주세요. Скажите мне. 잘못된 것이 있다면 공식적으로 인정하고 사과드리고 바로 잡겠습니다. Если что-то я не так сделал, что-то неправильно в чем-то неправильно поступал, и это обнаружится, то я прилюдно сознаюсь в этом. 다른 사람들이 들을 리 없겠지만 Конечно, нет нужды, чтобы другие вот слушали. 정교회라든가 다른 교단 누구라도 Но, тем не менее, кто бы ни был, из какой бы конфессии не прибыл бы сюда, 성경과 다르게 가르친 것이 있다면 말하라고 하세요. пусть они, если услышали в нашем учении что-то, что отличается от Писания, пусть они скажут. 의견 필요 없고요. 성경으로 증명하라고 하세요. Не нужно их мнение, а по Библии пусть они покажут. 소문도 필요 없고 의견도 필요 없고 성경으로 증명하라고 하세요. Не нужны никакие слухи, никакие вот мнения их, а именно основываясь на Библии, пусть скажут нам. 성경으로 증명이 된다면 Если по Библии будет доказано, 공개적으로 사과하겠습니다. то тогда я прилюдно извинюсь. 그리고 교정하겠습니다.
И признаюсь, что так, неправильно было. 여러분도 То 마찬가지예요. же самое и вы. 잘못된 것이 있으면 Если есть что-то неправильное, 말씀하세요. скажите. 여러분 말할 권리 있습니다. У вас есть право 특별히 высказаться. 성경과 다른 가르침이 있을 때는 반드시 말해야 됩니다. И особенно, если есть что-то в учении, что отличается от Библии, вы обязаны сказать. 저희 선교에서 말했다고 해서 От того, что в нашей миссии сказано было это, 제가 말했다고 해서 от того, что я об этом сказал, 이요한 목사님이 말했다고 해서 от того, что пастор Лиан сказал об этом, 그게 옳은 게 아니에요. не значит, что все это правильно. 성경과 일치되었을 때 옳은 겁니다. Правильно только в том случае, когда это соответствует написанному в Библии. 그래서 이요한 목사님일지라도 И поэтому, если даже это пастор Лиан, 성경과 다른 말을 한다면 우리는 받아들일 수 없는 거예요. но если он говорит вопреки Библии, то мы не должны принимать. 하물며 제가 말해서 틀렸으면 그걸 받아들일 이유가 있겠습니까? А если даже я неправильно что-то сказал, не соответственно Библии, то должны ли мы это принимать? 그래서 우리의 믿는 바가 И поэтому то, во что мы веруем, 본질적인 문제에 있어서 성경에서 벗어난 것이 아무것도 없어요. в основных вопросах нет ничего, чтобы мы взяли вне Библии. 교회가 언제 성도들의 재물을 탐내든가요? Когда было такое, чтобы церковь наша зарилась на ваше имущество? 강제로 무언가를 하자고 말하든가요? Когда-то принуждала вас что-то делать? 이 교회에 집 바친 사람 있습니까? Есть ли кто-то из вас, кто этой церкви свою квартиру отдал? 있어요, 없어요? Есть ли кто-то? 교회가 달라고 있습니까? Церковь просила у вас? 그런 거 없잖아요. Нет же такого, не было. 교회는 여러분 주머니에 관심이 없습니다. Церковь не имеет, не заинтересована в том, что у вас в карманах. 우리는 복음 전하는 데 관심 있어요. Наш интерес только благовествование. 하루빨리 하나님의 나라가 완성되기를 바랄 뿐이에요. Наше желание как можно быстрее, хоть на день пораньше, благая весть 그래서 распространилась. 믿는 바, 알고 믿는 것에 굳게 서야 되는 거예요. И 굳게. поэтому мы, зная в то, что мы знаем и веруем, мы должны крепко на этом стоять. 골로새서 Послание к Колоссянам, 2장 2 глава, 6절 7절입니다. 6-7 стихи, 244 страница. Послание к Колоссянам, 2 глава, 6-7 стихи, 244 страница. Читаем. «Посему, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в Нем, и, будучи укоренены и утверждены в Нем, и укреплены в вере, как вы научены, преуспевая в ней с благодарением». 그래서 우리가 그리스도를 주로 받았습니다. Мы приняли Господа Иисуса, 그 안에서 행하되 и поэтому мы, пребывая в Нем, 그 안에서 뿌리를 받고 должны ходить в Нем и укорениться в Нем, 세움을 입고 믿음에 굳게 서서 и укреплены в вере, утверждены в Нем. 감사함에 넘치게 하라. И также мы должны преуспевать благодарением. 여기 그 안에서 В Нем, 예수 그리스도 안에서입니다. то есть в Иисусе Христе. 다른 말로 하면 Иными словами, 주님의 몸된 교회 안에서라는 말입니다. это значит церкви, которые есть тело Христово. 더 적용해 보면 А если еще более посмотреть точнее, 성경 안에서 그 말이에요. 성경 안에서 в Слове Божьем, 성경 위에 굳게 서야 되는 거예요. мы 굳게 должны крепко стоять на Слове Божьем. 이렇게 세워져야 됩니다. Мы должны стоять, 그래서 укрепиться. 그래야 풍성한 열매가 맺히는 거예요. Тогда мы будем приносить обильные плоды. 그래서 교회 안에는 믿는 것과 아는 것이 같아야 되기 И 때문에 так как в церкви необходимо, чтобы в то, во что мы веруем и знаем, было одним, 누군가 동일하게 알고 있는 것과 다른 얘기를 하면 받아들이지 마시라 그 и 말이에요. поэтому, если кто-то говорит не то, во что мы знаем и веруем, то тогда не принимайте. 복음은 전해야 될 뿐만 아니라 Мы не только должны благую весть передавать, 복음을 지키는 것도 우리 몫이에요. нашей обязанностью также является соблюдать благую 우리 весть. 시대에
순수하게 복음이 보존되어서 전하는 경우가 적어요. Потому что в наше время очень редко, чтобы чистую, благую весть передавали. 자, 그래서 이런 것들을 조금 깊이 생각해 봤으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы вы более углубленнее рассматривали эти вопросы. 자, 그래서 우리가 무엇을 믿는가? Во что мы веруем? 자, 그다음에 두 번째입니다. И теперь, во-вторых, 우리에게 어떻게 복음이 전해졌는가 하는 문제입니다. вопрос в том, как до нас дошла благая весть. 자신의 역사를 알 필요가 있어요. 자신의 역사. Нам есть необходимость знать историю 그래서 нашей миссии. 분별이라는 제목으로 오늘 7번째 시간이에요. И поэтому сегодня уже 7-е занятие на тему развлечения. 여러 가지 말할 것들이 있지만 여기까지 일단은 중단하겠습니다. И, конечно, есть еще многое, о чем нужно сказать, но мы на этом сегодня завершим. 우리는 어디서 왔을까요? Откуда мы пришли? 우리의 믿음을 말하는 겁니다. Я говорю не о нас конкретно, а о вере нашей. 내 몸은 부모와 조상으로부터 왔지요. Конечно, мы можем сказать, мое тело, я физически пришел от родителей своих, от моих предков. 10가지 말씀드린 이와 같은 내용의 믿음은 도대체 어디에서 왔을까? Но вера, о которой я сказал в 10 пунктах, то откуда такая вера к нам пришла? 종교 개혁에서부터 왔어요. 종교 개혁에서부터. Пришла она с религиозной реформацией. 원래 교회는 하나였습니다. Изначально церковь была одна, 그런데 4세기에 но в IV веке 로마 제국이 국가의 종교로 기독교를 받아들였어요. христианство приняло как государственную религию Римская империя. 그런데 로마는 동로마와 서로마가 있었거든요. Но Римская империя разделялась на западную и восточную. 동로마 쪽은 헬라 문화의 영향이 컸고 И на восточной, конечно, больше греческая культура развивалась, 서로마는 로마의 영향이 아주 컸어요. а западная, она больше находилась под влиянием Римской империи. 그리고 이 동서로마는 민족적으로도 서로 좀 달라요. И по национальным признакам также отличалась западная и восточная Римская империя. 그래서 동서로마를 중심으로 И поэтому, основываясь на этих двух, вот, восточная и западная Римская империи, 동방교회와 서방교회로 나뉘었던 거예요. произошел раскол на западную и римскую церковь. Ой, простите, западную и восточную церковь. 러시아는 동쪽에 가까워요. 동쪽에. 그죠? А Россия, вы знаете, что она ближе к восточной части. 자, 그래서 이 동쪽 지역, 동로마 지역에서는 И на территории Восточной Римской империи 국가 중심으로 교회가 발전했어요. 국가 중심으로. церковь ставилась, основываясь на государстве. 그런데 서유럽 쪽에서는요. А в западной части 하나로 계속해서 믿음을 유지해 왔던 거예요. осталась одна церковь, и, основываясь на этом, все дальше продолжало расти. 시간이 흐르고 흘러가자 Время текло, 자, 교회의 부패와 타락이 생긴 거예요. в церкви стало появляться расколы и разложения. 도덕적으로 문제가 생겼고 Вкрались туда моральные проступки. 그것보다 더 근본적으로 교리적으로 복음 자체에 문제가 생긴 거거든요. И более важным и стало даже распад духовный, канонические вопросы. 그래서 루터를 중심으로 해서 종교 개혁이라는 것들이 일어난 거예요. И под руководством Мартина Лютера произошла религиозная реформация. 그런데 왜 이런 것들이 성공할 수 있었느냐? Почему же все это могло иметь 몇 успех? 가지 원인이 있어요. Есть несколько причин. 당시의 유럽은 르네상스 시대였어요. В 르네상스. то время в Европе был Ренессанс, процветал Ренессанс. 자, 르네상스가 이어지면서 И Ренессанс продолжался дальше развиваться. 그리스 고전 작품들을 읽는 경향이 생긴 거, 유행이 생긴 거예요. 학자들 간에. И между учеными появилась такая тенденция, что они стали изучать древнегреческую культуру. 그때의 성경을 원어로 보는
일들이 벌어졌던 거예요. И тогда начали Библию читать на языках своих. 사도 바울이 보았던 성경은 셉두아진트입니다. 70인역이에요. 헬라어로 된. И Писание, которое читал апостол Павел, было Писанием, которое 성경이요. ветхозаветные тогда только книги были, поэтому Писания они были на греческом языке. 그래서 이 르네상스 시대에도 이 헬라어 성경을 읽기 시작하면서 성경의 진리들이 조금씩 모습을 드러내기 시작했던 겁니다. И во времена Ренессанса тоже читали на греческом языке Библию, и один за другим стали им открываться Писания. 그리고 독일의 구텐베르그가 인쇄 기계를 발명을 했잖아요. И немец Гутенберг, он изобрел печатный станок. 겨우 성직자들이나 가질 수 있었던 성경이 사람들 손에 주어지기 시작한 겁니다. И с этого момента Библия, которая могла быть только у священников, теперь стала доступна и другим людям. 자, 종교 개혁은 Религиозная реформация. 서방 교회에서 일어난 거예요. 서방 Оно 교회에서. началось с западной части. 동방교회 쪽에서는 그와 같은 개혁이 일어난 적이 없어요. 역사 속에서. А в истории христианства не было такого, чтобы в восточной части церкви, в восточной церкви не было такого реформы. 자, 인쇄술이 발명했기 때문에 성경이 보급되기 시작한 겁니다. 많은 사람에게. Итак, так как печатная машинка была изобретена, теперь многим стала доступна Библия, Писание. 과거에는 겨우 사도신경 정도로 자신들이 믿는 바를 알고 있었던 거예요. И в прошлом, в то время, только лишь люди веру свою могли выразить как символом веры апостольской. 여러분, 1961년도까지요. До 1961 года 전 세계에 흩어져 있던 서방 교회는 все верующие, которые в западной части Римской империи были рассеяны, 이렇게 미사를 드릴 때 когда они совершали мессу, 어느 나라 말로 했을까요? на каком языке месса проходила? 자기 나라 말로 하지 않았어요. Не на родном языке, 라틴어로 했어요. 라틴어로. на латинском языке. 기도도 라틴어로 외웠어요. И молитвы были заучены на латинском. 여러분, 1961년도까지요. До 1961 года. 그러면은 그것이 무슨 말인지 알았겠습니까, 사람들이? Как вы думаете, в таком случае люди, которые слушали мессу, молитвы, понимали ли они, о чем говорят? 종교 개혁 때뿐만 아니라 Не только во время религиозной реформации. 20세기까지 그런 어둠은 계속됐어요. До 20 века вот такая темнота была. 자, 그다음에 로마 교황의 권력이 점점 약해지기 시작했어요. 그때. И с этого момента также влияние Папы Римского стало ослабевать. 그리고 각각의 민족 국가들이 생겨나기 시작했어요. 이제는. И теперь начали государства по национальным признакам появляться. 프랑스, 영국, 독일과 같은 민족적인 개념의 국가들이 생겨나기 시작한 겁니다. Начали появляться такие государства, как Франция, Англия. 물론 13세기, 14세기 때도요. 계속해서 복음을 전하는 사람들은 있어 왔지만 정확하게 드러나질 않아요. И, конечно, и в 13-14 веках было очень много тех, кто благовествовали, но о них сильно не распространялись. 그래서 종교개혁 당시에 유명한 두 사람을 들라 하면 И поэтому, если мы хотим двоих реформаторское время живших людей, руководителей выделить, 헬라어에 아주 뛰어났던 에라스무스라는 학자가 에라스무스 천주교 был один такой католик, был такой, как Эрасмус. 아주 헬라어에 능통 학문에 능한 사람입니다. Тот, который очень хорошо, очень грамотный был, очень хорошо знал греческий язык. 당시 로마 제국 사이에서 학문으로는 1등이에요. И в греческой империи он был, наверное, на первом месте по грамотности. 교회의 타락의 원인은 А причина падения церкви 도덕적으로 잘못되었기 때문이다. от того, что моральные устои пали. 그래서 바르게 생활을 해야 된다. И поэтому нужно правильный образ жизни вести. 그런데 Но 마틴 루터는 반대로 얘기했어요. Мартин Лютер говорил наоборот. 도덕은 겉으로 드러난 것이다.
Моральные аспекты – это то, что внешние показатели. 보다 근본적인 문제는 우리 내적인 문제다. А основным вопросом, проблемой основной является внутреннее состояние. 교회의 타락은 복음이 변질되었기 때문이다. И поэтому падение церкви пришло от того, что основные вопросы учения, благая весть, она стала слабеть. 교리적인 문제에서 시작을 해야 되는 것이다. То есть надо начинать с канонических вопросов. 어느 게 맞아요? И что правильнее? 아니, 마음에 있는 것이 밖으로 나오는 것이니까 Так как то, что в сердце человека, оно и проявляется наружу. 교회의 타락이라는 건 어디서 오는 거예요? И поэтому падение церкви откуда исходит? 지금 현재 우리 교회 가운데 여러 가지 이상한 모습들 많잖아요. 현대 기독교 세계 속에서. Сейчас вот в христианском мире ведь много очень разных видоизменений, да? 이 원인이 뭐예요? А причина в чем? 지나치게 헌금을 강요한다거나 Может быть, чересчур большой упор делают на приношения, 지나치게 복을 구한다거나 или же чересчур внимание обращают на благословение. 이런 것은 겉으로 드러난 현상이에요. Это только внешние показатели. 진짜 문제는요. А настоящая проблема 교리적으로 올바른 가르침이 없기 때문이에요. это от того, что нет правильного учения, канонического учения. правильного. 무엇보다도 올바른 복음, 성경적인 복음 자체가 없기 때문이에요. И прежде всего, так как нет благовествования, основанного на Библии. 그래서 근본적인 문제를 해결을 해야만 되는 거예요. И поэтому надо решить такой вот основной вопрос. 이것이 성경의 가르침입니다. В этом и состоит учение. 로마서 1장에 바울이 지적하잖아요. Послание к римлянам 1 главе апостол Павел утверждает, 사람들이 마음에 하나님 두기를 싫어하며 люди не хотели в сердце своем иметь Бога. 영적으로 문제가 생긴 거잖아요. И 교리적인 поэтому 죄. духовные проблемы появились. 하나님이 내버려 두니까 사람들이 어떻게 해요? И так как Бог предоставил их самим себе, что произошло? 온갖 도덕적인 잘못을 해요. Люди начали подать во всякие грехи. 문제는 영적인 죄가 문제, 영적인 게 먼저예요. А проблема в том, что в первую очередь это было духовное. 한 나라가 도덕적으로 타락했을 때도 И когда одно государство, моральное падение идет в этом государстве, 영적인 문제에서 시작이 된 겁니다. 근본이. основа в том, что начинается с духовного падения. 그래서 마틴 루터는 이 부분 복음을 회복한 거예요. И поэтому Мартин Лютер обратил внимание на это и освобождение за чистоту благовествования. 이것은 중세 사회에 떨어진 핵폭탄이었어요. И это было в средневековье это было подобно взрыву гранаты. 특별히 бомбы. 서방교회에 떨어진 폭탄이었던 겁니다. Особенно это было бомбой, которая взорвалась в западной 자, 이것이 церкви. 어떻게 발전을 했을까요? И как это стало развиваться? 루터 중심의 사람들. Люди, которые стали на сторону Лютера. 그 다음에 칼빈이라는 사람 중심. И затем последователи Кальвина. 그 다음에 아나바프티스트. И затем анабаптисты. 그 다음에 영국의 성공회. И также в Англии англиканская церковь. 크게 이렇게 네 가지 흐름이 있어요. 네 가지 Вот 흐름. таких вот 4 больших течения было. 이들은 서로 영향을 주고 받으면서 발전해 온 겁니다. И они развивались друг друга, влияя друг на друга, вот и развивались 그래서 они. 종교 개혁 속에서 있었던 일들을 생각하면 현재 기독교 안에 있는 모든 복잡한 일들이 이해가 돼요. И когда мы посмотрим, исходя из того, что происходило в реформационное время и после реформации, то тогда понятно будет все, что происходит сейчас. 보통 루터를 시작점으로 생각하지만 Хотя все считают, что Лютер, он и является тем, кто начал реформацию. 그 전에도 Но до него 성경적인 복음을 전하는 사람들은 늘 있었어요. были те, которые по Библии благовествовали. 다만 알려지지 않았을 뿐입니다. Только лишь они не были известными. 하나님의 복음은 계속
계속해서 이름 없는 사람들을 통해서 전해져 왔던 겁니다. Через безымянных людей благая весть Божья, она продолжала распространяться. 어쨌든 가장 큰 영향을 미친 사람이 루터니까 Но как бы то ни было, но человеком, который оказал самое большое влияние, был Мартин Лютер. 루터부터 한번 생각을 해봅시다. И поэтому давайте будем размышлять, начиная с него. 루터를 따르는 사람들이 나중에 루터란 교회를 만들잖아요. Последователи Мартина Лютера, они организовали лютеранскую церковь. 그래서 지금도 북유럽 쪽에는 대부분 루터란 교회 쪽에 속해요. И поэтому в Северной Европе до сих пор лютеранская церковь есть. 자, 루터에 대해서는 잘 아실 테니까 О Мартине Лютере вы, наверное, хорошо все 제가 중요한 знаете. 것만 간단하게 Поэтому я 얘기할게요. вкратце только лишь самые важные укажу. 루터는 성경을 연구하기 시작했어요. 성경을 연구. Мартин Лютер стал исследовать Библию. 성경을 강해하는 설교를 계속 해왔던 И 겁니다. он постоянно изучение Библии проповедовал. 그래서 성경을 점점 더 알게 됐어요. И поэтому стал познавать все больше и больше Библию. 그래서 자기의 책으로 많은 사람이 구원받은 경우가 바로 루터의 경우입니다. И то, что через его книгу многие люди получили спасение, это и есть, один из примеров, это и есть Мартин Лютер. 존 웨슬로도 루터의 책을 통해서 구원받았어요. Джон Уэсли, он тоже через книги, которые написал Мартин Лютер, получил спасение. 루터 설교는요 구원 중심으로 돼 있어요. 철저하게. Потому что проповеди Мартина Лютера были основаны на спасении. 로마서 강해. И предисловие послания к римлянам 사람들의 апостола 죄를 Павла. 폭로를 하고 И указывая на грехи человека, 그리스도의 의가 우리 안에 들어와야 된다. сказано, что правда Божья должна войти в нас. 율법은 죄를 깨닫게 하는 것 이상을 하지 못한다. Закон, действие закона заключается только в том, что он дает осознать 그러니까 грех. 그리스도의 의를 믿어야만 되는 것이다. Поэтому мы должны уверовать в правду Христову. 이것이 핵심이다 그랬어요. Это и есть ядро. 자, 히브리서 강해를 했는데 И затем он проповедовал, основываясь на послании к евреям. 십자가 신학이 있고 영광의 신학이 있다. Есть вероисповедание креста и славы. 영광의 신학을 쫓는 사람들은 Те, кто следует за учениями славы, 사람과 사람의 머리를 믿는다. они доверяются только на разум человека. 인간이 도덕적으로 살아야 된다고 말한다. И поэтому они утверждают, что человек должен морально крепко стоять и вести нравственный образ жизни. 많은 사람들이 그 길을 가고 И 있는데 многие люди идут этим путем. 그것은 헛된 영광의 신학에 불과하다. Но это все подобно философии ненужной, 헛된 영광. то есть слава ненужная, суетная. 그런 거를 따라가는 것이다. За этим они следуют. 그래서 십자가의 신학을 따라가야 되는 것이다. Необходимо следовать за вероисповеданием креста. 인간은 죄인이기 때문에 철저히 자신을 낮춰야만 되고 Человек грешен, и поэтому он должен себя умолять. 예수님의 구속을 받아들여야만 되는 것이다. И он должен спасение, совершенное Иисусом Христом, принять. 루터는 성경의 핵심은 십자가라고 말했던 거예요. И Мартин Лютер утверждал, что основой церкви является крест. 갈라디아서 강해를 통해서 И через предисловие послания Галатам 의인으로 태어나는 것이 먼저다. он сказал, на первом месте рождение праведников. 의인에게서 샘 솟는 사랑이 나오기 때문에 선하게 살 수밖에 없는 것이다. Так как от праведника ключом бьет любовь, и поэтому он не может по-другому жить. 그때 이제 면죄부 사건이 터지잖아요. И в это время появилось вот то, что можно было купить индульгенцию, прощение. 고백 성사를 통해서 죄를 고백하면 А это означало, что если ты будешь исповедоваться в своих грехах, 그 죄값으로 치러야 될 벌이 있는 거예요. если 남겨지는 ты 거예요. перед священником исповедуешься в грехах, то значит было 남겨져요. то, что грехи у тебя остаются, чтобы наказание уменьшить, надо было 아니, заплатить. 이 땅에 벌이 남겨진다고요. А грехи остаются на этой земле. 그래서 이 벌을 받아야 되는 거예요. И наказание, которое на этой земле, ты должен получить. 어디서요? Где? 연옥에서. В чистилище.
연옥에서 이 벌을 받는다는 교리가 있단 말이에요. Есть учение о том, что в чистилище ты должен пройти за грехи свои все наказания. 그런데 교황에서 발행한 문서를 사면은 인둘겐지아를 사면은 Но если вы купите индульгенцию, которую как раз вот Папа Римский придумал, и вот выдается такая индульгенция за деньги, если ты купишь, 연옥에서 받을 벌이 없어진다는 거예요. то тогда твои грехи, твои наказания, которые ты должен в чистилище получить, не будет их. 이렇게 성경이 없는 이론을 가지고 많은 돈을 벌어들였거든요. И вот такую теорию они выдвинули, которой нет в Библии, и через это заработали очень много денег. 마틴 루터가 И Мартин Лютер 비텐베르그 성문 앞에다가 딱그 в городе 벽보를 Виттенберге, 붙였어요. он 광고. повесил тезисы свои. 예수님의 의가 우리의 것이 됐는데 Правда Христова стала нашей. 왜 면죄부가 필요하냐? Так для чего же тогда индульгенция нужна? 이건 거짓이다. Это обман. 그 성경과 다른 것이다 그랬어요. И это отличается от Писания. 그러니까 95개조 조항이 전부 다 면죄부에 대한 거예요. И 95 тезисов, они все касались индульгенции. 자, 큰 사건 벌어진 거예요. Из-за этого, конечно, большое событие произошло. 인둘겐지아 이거 사기극이다 그랬거든요. Потому что сказано было, продажа индульгенции – это обман. 이거 성도들의 주머니를 터는 도둑질이라고 말한 거예요. 도둑질이다. Это воры, которые обкрадывают карманы, очищают карманы своих верующих. 교황청에서 잡아들이려고 했잖아요. И поэтому, конечно, приспешники Папы Римского хотели его арестовать. 그런데 하나님의 섭리로 피하거든요. Но по защитой Божией он скрылся. 숨어서 계속 성경 강의하는 거예요. 성경 책 쓰는 거예요. скрываясь, он, скрывшись, он писал 그래서 свои книги. 서방 교회에서 파문을 각오하고 쓴 글이 3개가 있어요. 3개가. Есть 3 книги, которые он, подвергая себя опасности, написал. 루터는 매우 실질적인 사람이에요. 실용적인 사람. Лютер был очень практичным человеком. 그래서 이렇게 두꺼운 책 안 써요. 학문적으로. И он не пишет такие вот толстые книги. 아주 얇은 책. Он пишет такие вот 내용도 단순하고 короткие, 간단하게. простые очень по 누구나 쉽게 содержанию, 읽을 수 있도록. чтобы любой мог понять, прочитав сразу. 팜플렛 같은 걸로 해서 막 찌라시 같은 걸로 너 계속 전달하는 거예요. Он написал много таких вот книжек, брошюрок для того, чтобы раздавать как 그 중에 памфлеты. 세 권이 Из них известные 3 서방 книги. 교회와 이별하게 되는 아주 결정적인 계기가 돼요. Эти книги стали причиной того, что он вынужден был расстаться навсегда с западной 첫 церковью. 번째가요. Первая книга. 독일 귀족에게 고한다. Христианскому дворянству немецкой 그 нации. 책에서 이렇게 말해요. В этой книге он говорит, 우리에게는 3개의 담이 있다. у нас есть 3 стены. 세속적인 계급 위에 영적인 계급이 있다는 것도 담이다. То, что утверждается, что есть светская власть и над ним духовная власть, это стена. 이 담은 무너져야 된다는 거예요. Эта стена должна быть разрушена. 구원받는 즉시 제사장이 되기 때문에 Так как при получении спасения каждый становится уже священством, 영적인 계급은 존재하지 않는다. и поэтому духовной власти нет уже. 스비쉐닉 이피스kop이 더 높다고 하는 것은 거짓이다 그 И 말이에요. поэтому утверждать, что священники, епископы, Папа Римский, они выше, чем другие верующие, это обман. 그거 성경에 없는 것이다. Об этом не написано в Писании. 그리스도인은 직접 하나님께로 나아갈 수 있는 것이다. Христианин сам может идти к Богу. 그래서 성직 계급을 통해서는 하나님께 나아가지 못한다. И поэтому с помощью иерархической ступени он не может идти к Богу. 이 담을 무너뜨려야 된다 그랬어요. Эту стену надо разрушить. 교황은 성직을 행할 때 아무런 잘못을 할 수가 없다. И Папа Римский, когда он священнодействует, он не может ошибаться ни в чем. 교황이 발표하면은 성경과 같은 권위를 가진 성전이 된다고 말하는데 И утверждалось, что если Папа Римский провозгласил, то это подобно тому, что написано в Писании, и оно
верно и свято. 이것은 성경에 없을 뿐만 아니라 거짓말이다. Об этом в Библии Писании не написано, и это не только не написано, но обман. 사람이 구원받는데 방해가 되는 것이 교황과 주교 회의다, 공유회다 그랬어요. И 이것도 담이다 그랬어요. 세 번째로. третье препятствие, которое мешает человеку получить спасение, это Папа Римский и собор. 주교와 추기경들을 모이는 그 공유회를 모을 권한이 교황에게 있다고 말하는데 И утверждалось, что только Папа Римский имеет право собирать соборы. 거짓말이다. Это обман. 첫 번째 회의가 니케아 공유회거든요. И 325년에. Первый собор был в Никее, Никейский собор, его собрал. 생각해 봐라. Подумайте, кто его собрал? 누가 그때 니케아 공유회를 소집했느냐? Кто собрал, как раз объявил собор этот? Никейский? 교회냐? 교회가 아니다. Не церковь, 교황이 아니다. и не Папа Римский. 콘스탄틴 황제가 소집하지 않았느냐? Император Константин. 그걸로 분명하게 증거가 된다. И это и доказывает. 그래서 교황 제도라는 이 담을 무너뜨려 버려야 된다 И 그랬어요. поэтому надо этот ранг Папы Римского упразднить. 이렇게 нарушить. 독일 귀족들에게 글을 쓴 거예요. 편지를 쓴 거예요. Вот такое письмо он написал немецкому дворянству. 머릿속에 사람들 지진이 일어나는 거죠. 지진이 일어나는. И, конечно, в сознании человека 지진이 일어나는 거예요. землетрясение произошло. 그러지 않겠어요? Не так ли? 자, 그다음 그들을 하나님처럼 받들었는데 Потому что они рассматривали Папу Римского как Бога и собор. 우리 여기도 마찬가지예요. То же самое и у нас. 아주 그냥 성직자들을 그냥 하나님처럼 떠받드는데 Многие люди на священников смотрят как на Бога. 이 담 다 무너져야 되는 거예요. И эти стены, они все должны быть разрушены. 성경에 없는 겁니다. Потому что об этом нет Писания. 출애굽기 20장에 Книга Исход, 20 главе, 하나님께 제사를 드리려고 단을 통해서 올라가려고 할 때에 сказано, если ты по ступеням подниматься будешь, чтобы принести Богу жертву, 계단을 만들지 말라. 계단을 만들지 말라. сказано, не делай ступеней. 직접 하나님께 나아갈 수 있는 거지. Можно напрямую идти к Богу. 성직자라는 그런 계급들을 통해서 하나님께 가는 것이 아니다 그 말이에요. Не надо через такие ступени, как священство, идти к Богу. 자, 그다음에 두 번째가 교회의 바벨론 포로 유수라는 책입니다. И вторая книга о вавилонском пленении церкви. 살아계신 하나님의 교회가 시간이 지나가면서 7가지 성사의 포로가 되어버렸다. Живая Церковь Божия, она с течением времени попала в плен 7 всяким вот обрядностям. 성경을 타인성. 자세히 읽어봐라. Внимательно почитайте Библию. 침례와 성찬 외에 주님이 우리에게 명하신 것이 없다. Нет никаких других повелений от Господа, как только совершать крещение и причастие. 7가지 성사로 은혜를 받고 천국 간다는 것은 거짓말이다. И поэтому через 7 таинств, утверждение, что через 7 таинств, исполняя их, можно войти в Царство Божие, это обман. 카톨릭에서는 성찬을 할 때 떡만 주거든요. 떡만. В католицизме, когда причащают людей, дают только хлеб, 그리고 포도주는 пресвирок. 성직자가 а вино только священники. 그리고 큰 축일에는 떡과 포도주를 같이 주고요. А когда большие праздники, то тогда дают и пресвирок, и вино. 그래서 루터가 뭐라고 했냐면 И поэтому что же сказал Лютер? 왜 보통 신자들에게는 떡만 주고 포도주는 안 주냐? Почему же мирянам вы даете только хлеб, только пресвирок, а вина не даете? 이거 성경과 다르다. Это же отличается от написанного в Библии. 그리고 미사가 무슨 미사는 성찬이지 그게 왜 제사냐? Месса – это же не жертва, 그 성찬식이지 그거는 это 미사가 причастие 제사가 месса, 아니단 말이에요. а не жертва. 그래서 여기서 빠져나와야 된다 И 그랬어요. поэтому надо от всего этого отойти. 자, 그다음에 그리스도인의 자유라는 책에서 И третья книга о свободе христиан. 그리스도인은 믿음으로 의롭게 되었지 않느냐? Христиане стали праведниками верою. 더 이상 율법 아래 매여 있는 것이 아니다. И поэтому они больше не завязаны законом, не связаны законом. 선행은 선한 사람을 못 만든다. И добрые дела не могут сделать добрым человеком. 선한 사람이 선행을 하는 것이다.
И добрый человек, он совершает добрые дела. 믿음으로 구원받고 선행이 나오는 것이다. То есть верой мы получаем спасение, и затем следуют добрые дела. 착한 일을 해서 천국에 가려고 하는 사람은 여전히 노예고 종살이하고 있는 거다. Тот, кто добрыми делами пытается войти в Царство Божие, он до сих пор находится в рабстве. 자, 이렇게 주장을 한 거예요. Вот так он утверждал. 그래서 이런 가르침을 받아들인 사람들이 И люди, которые приняли вот такое учение, 루터 교회로 발전을 해 간 거예요. они и стали развивать лютеранскую церковь. 카톨릭에서 나왔어요. Они вышли из 근데 католицизма, 아주 멀리 가지는 못했어요. но не отошли слишком далеко, 카톨릭적인 것도 가지고 나왔거든요. потому что они все привычки католицизма также вынесли. 유아 세례도 받아들였고 Они признавали крещение в детском 성찬. возрасте. 성찬을 할 때 떡과 포도주를 먹고 마실 때 예수님의 살과 피로 진짜 변한다고 이렇게 주장했어요. И 루터도. также Мартин Лютер и его последователи, они утверждали, что при причастии хлеб и кровь, они на самом деле превращаются в тело Христово и кровь. 여기에 반대한 사람이 И те, кто восстали против этого, 스위스의 쯔빙글리예요. Свингли из 처음에는 Швеции. 쯔빙글리하고 처음에는 같이 했는데 Вначале Свингли был вместе с Мартином Лютером. 쯔빙글리는 스위스 쥐리히에서 사역한 사람이거든요. И Свингли, он в Швеции действовал. 성찬의 떡과 포도주는 기념일 뿐이다. И он утверждал, что причастие это только в память. 이것이 어떻게 직접 예수님의 몸과 피가 된단 말이냐? Как же это хлеб и вино может превратиться по-настоящему в тело и кровь Христова? 루터하고 격렬하게 논쟁합니다. И поэтому у них прямо такой диспут появился. 그리고 헤어져요. И все равно после даже такого спора они не пришли к единому 그래서 мнению и 각자 расстались. 복음 전합니다. И 각자. теперь отдельно они стали 성찬 문제 благовествовать 때문에 그랬어요. из-за вопроса причастия. 자, 그다음에 이제 쯔빙글리하고 그때 당시에 이제 존 칼빈이라는 사람이 있는데요. И в то время был Цвингли и Джон Кальвин. 이 사람은 쯔빙글리하고 가르침이 비슷해요. У Кальвина учение было очень близкое с Цвингли. 그래서 루터가 종교 개혁을 시작을 했고 И Мартин Лютер начал религиозную реформацию. 그 종교 개혁에 믿는 바가 무엇인가를 체계적으로 정리한 사람이 칼빈이에요. А Кальвин как раз и есть тот, который в книге издал, во что веруют реформаторы. 그래서 보통 종교 개혁의 트로이카 그러면은요. И поэтому, когда говорят тройка реформационная, 루터, это Мартин Лютер, 칼빈, Кальвин, 그다음에 쯔빙글리예요. Свингли. 루터는 독일에서, И Мартин Лютер в Германии, 칼빈은 스위스 제네바에서, в Женеве Кальвин, 그다음에 쯔빙글리는 а 쥐리히에서, Свингли 쥐리히에서 이렇게 활동했어요. Вот так вот они втроем действовали. 자, 그래서 보통 루터를 따르는 사람들을 제외하고 И исключая тех, которые последовали за Лютером, 나머지 사람들을 а остальные, 리폼드 처치라고 그러죠. их называют 개혁교회라고 реформаторами. 합니다. 개혁교회. Реформаторские церкви. 그래서 우리도 그런 속에 그런 흐름 속에 있어요. И мы в это же tечение входим. 루터는요. Мартин Лютер, 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라 이렇게 강조했어요. он утверждал, что праведный верою жив будет. 칼빈은요. А Кальвин, 하나님의 절대 주권을 강조합니다. он абсолютную власть Божию утверждал. 마태복음 5장에 있는 것처럼 Как написано в Благовестии от Матфея 5 뜻이 главе, 하늘에서도 이룬 것 같이 땅에서도 이루어지소서. да свершится воля Твоя и на земле, как на небесах. 하나님이 모든 것 주권을 가지고 있다는 거예요. То есть это означает, Господь Бог обладает всеми правами. 그런데 우리가 켈빈에 대해서 조금 우리가 생각해 볼 만한 것들이 있어요. И нам есть необходимость еще немного подумать о Кальвине. 칼빈은 성령의 역사를 강조를 했고 Кальвин, он подчеркивал действие Духа Святого. 자, 믿음은 Вера 사람의 지성으로 깨닫는 것과 동시에 одновременно с тем, как человек разумом своим осознает, 마음으로 성령이 주시는 마음으로 구원을 확신하는 것이다 이런 말을 해요. он с помощью Духа Святого сердцем своим утверждается. 그래서 칼빈이 보이는 교회가 있고 보이지 않는 교회가 있다. И также Кальвин утверждал, что есть церковь видимая и невидимая.
보이지 않는 교회는 역대 모든 거듭난 사람들, Невидимая церковь состоит из всех в истории человечества, рожденных свыше. 보이는 교회는 А видимая 이 церковь, 땅에 있는 지역 교회들, поместная церковь, каждый, видимо, на этой земле. 그러니까 이 땅에 있는 교회 안에는 누가 있어요? И поэтому кто же находится в церквах, которые на этой земле? 구원받은 사람도 있고 Есть рожденные свыше, 구원 안 받은 사람도 섞여 있는 것이다. и есть и те, кто не рожден свыше. 그러면 смешанные. 구원받았다는 걸 어떻게 알 수 있느냐? Тогда как же можно узнать, что человек спасен? 칼빈은 세 가지 얘기를 했어요. Кальвин три момента подчеркнул. 그 사람이 침례와 성찬에 참여하느냐를 물어라. Спросите, 양심적으로. они по совести спросите у них, они признают ли причастие и крещение. 그리고 실제로 도덕적인 생활을 하는가 살펴봐라. Также посмотрите, ведут ли они моральный образ жизни. 공식적으로 자기의 신앙을 고백하는가, 간증하는가 И 들어보라. 그랬어요. свидетельствуют ли они прилюдно о своем вероисповедании. 그래서 교회를 강조했고 И подчеркивал церковь. 교회 공동체 안에서 공급을 받아야 된다 И 그랬는데 также утверждал, что, находясь в собрании церкви, надо подкрепляться. 당시 서유럽의 교회들 생각해 보세요. Посмотрите тогда о церквах, которые находились в Западной Европе. 태어나면 Когда только рождался ребенок, 유아 세례 받잖아요. сразу же крестили. 그러니까 전부 다 교회에 속하는 거예요. 무조건 И 태어남과 동시에. поэтому с момента рождения они все уже причислены к церкви. 자, 그래서 성경의 교회와는 좀 다른 것이 있는 거예요. И в этом есть, конечно, отличие от церкви, которая говорится в Библии. 그러니까 교회나 국가나 같은 것이 돼버린 거예요, 결국은. И теперь в результате этого получается, что церковь и государство одинаково на самом деле. 그래서 칼빈이 교회는 순수한 본래의 모습으로 돌아가야만 되는 것이다. И поэтому Кальвин утверждал, что церковь должна вернуться к прежнему чистому виду. 그것이 말씀이 중심이 되는 교회로 돌아가는 것이다. А это и означает, что церковь должна вернуться в прежнее состояние к Слову Божьему. 목사는 성경을 중심으로 강해 설교를 해야만 되는 것이다. А 성경을 풀어서 설명해야 된다는 пастор 거예요. должен истолковывать Писание. 그리고 당시 성경에 기록된 상황에 따라서 문맥에 따라서 해석을 해야 되는 것이 맞는 И 것이다. правильно, если он, исходя из контекста, все истолковывает. 성경으로 성경을 해석해야만 된다. Только лишь Библия должна истолковываться Библией. 목사는 성령의 감동으로 설교해야 된다 그랬어요. А пастор должен богодухновенно проповедовать. 예배를 예배되게 하려면 Для того, чтобы богослужение было подобно богослужению, 올바로 해석한 성경 말씀에 기초해야만 되는 것이다. богослужение должно основываться на правильном Слове Божьем. 교회의 리더십에 목사, 장로, 집사 이런 것들을 허용을 했죠. И, конечно, он признавал лидерство в церкви таких вот служителей, как пасторы, пресвитеры, диаконы. 여기 칼빈이라는 사람은 Кальвин, 성경뿐만 아니라 루터와 쯔빙글리의 책을 많이 읽고 영향을 받았어요. он попал под влияние не только читая Библию, но и читая многие книги Мартина Лютера и Цвингли. 완전히 학자예요, 학자. То есть он был ученым. 그런데 학자의 삶을 포기를 하고 복음 전하는 삶을 살기로 마음을 먹어요. Но он отказался от учености своей и принял решение стать благовестником. 그래서 27살에 И в 27-летнем возрасте 지금까지 영향을 미치고 있는 유명한 책 한 권을 책을 기록을 해요. он написал одну книгу известную, которая и сейчас имеет большое влияние на многих 기독교 людей. 강요입니다. 기독교 강요. Это 나스타블리에. наставление христианства. 크리스찬스코의 베로 христианское вероисповедание. 이 책이요. И эта книга 모든 그 당시의 그 성경의 교리들을 정리해 놓은 책이에요. это книга, в которой все учения христианства, там все приведены в порядок, упорядочены. 이 책 한 권으로 유럽에서 매우 유명한 사람이 돼버린 거예요. 이 책이 И 나오면서. написав эту книгу, с изданием этой книги он стал известным в Европе. 유럽의 각 도시에서 이 사람을 데려가려고 했어요. И все города европейские, они хотели заполучить его. 근데 우연히 칼빈이 제네바를 간 적이 있는데 И случайно Кальвин был в Женеве.
파렐이라는 사람이 그때 이제 설교하고 있었거든요. 파렐, 윌리엄 И 파렐. Вильям Фаррелл, он проповедовал в это время. 4년 동안 했는데 И 4 года он проповедовал, 사람들이 변화가 없는 거예요. но никаких изменений в людях не происходило. 그래서 칼빈을 초청을 한 겁니다. Поэтому он пригласил Кальвина. 그래서 그때부터 스위스 제네바에서 이제 사역을 시작하는데 И с этого момента в Женеве он начал свою деятельность. 그때 당시에는 여러 가지 종교 전쟁이 있었기 때문에 И так как в то время происходили многие на религиозной почве войны, 종교의 자유를 찾아서 스위스 제네바에 많은 사람들이 몰려들었거든요. 유럽 사람들이. и ища религиозной свободы, многие люди стали собираться в Женеве. 그래서 가난했고 И он был беден, 도시는 더러웠고 а город был таким грязным. 높은 이자로 부자는 부자가 되고 가난한 사람은 한없이 가난해지고 있었어요. И пропасть между бедными, между нищими и богатыми была такая большая. 어떻게 제네바를 변화시킬 것인가? Как же преобразить Женеву? 하나님의 말씀을 설교하는 길밖에 없었어요. Не было другого пути, как только проповедовать о Слове Божьем. 말씀과 기도로 세상을 깨끗하게 하는 것이 교회의 책임이다. Ответственность церкви на том, чтобы она словом своим очищала. 그러면 가난한 사람들의 생활을 어떻게 보장할 것이냐? Тогда как ты будешь гарантировать жизнь бедных людей? 여러분 놀라지 마세요. Не удивляйтесь. 요즘 은행의 이자가 몇 %예요? Сейчас вот в банках сколько процентов дают нам, начисляют на ваши вклады? 10% 이상이죠, 그죠? Более 10%, да? 맞죠? Так? 낮아요? 얼마쯤 돼요, 지금? Сколько? 네? 6, 7%. 예. 오케이. 제네바에서 В Женеве 500년 전에요. 500 лет назад. 칼빈이 몇 %로 제안했을까요? Как вы думаете, сколько процентов утвердил Кальвин? 4%. 4%. 이자 더 이상 못 받는다. Больше не будет. 자, 이렇게 된 процентов. 거예요. Вот 이것이 так вот. 전통이 돼서 И это стало правилом. 400년 동안 400 лет подряд. 스위스에서는요 4% 이상 이윤이 없어요. 지금까지도. В Швейцарии до сих пор только 4% берут банк. 그러니까 결국은 그 돈들이 어려운 사람들에게 돌아갈 수 있었던 거예요. И поэтому деньги могли вернуться вновь назад к бедным людям. 이자가 높으면 높을수록 Чем больше банк берет процентов, 부자는 더 부자가 돼요. богачи богатеют больше, 어려운 사람은 더 어렵게 되는 거예요. а нищие, бедные люди еще больше нищеют. 국가는 이러한 것들을 잘 보살펴서 А государство должно следить за этим очень хорошо. 보통 사람들이 잘 살아갈 수 있는 제도들을 마련하는 게 맞는 거예요. И правильно, если они такие правила установят, чтобы обычные люди могли больше получать. 500년 전에 이런 일을 했다고요. 500년 전에. Но 500 лет назад Кальвин вот сделал так. 그래서 이것의 결과, 이것이 기초가 되어서 스위스가 세계 금융의 중심지가 되는 거예요. И основываясь на этом, швейцарский банк и сейчас очень известный, да? 당시에 유럽에서 그런 2%가 어디가 있어요? И в то время, как столько процентов могло быть в мире в этом? 유명한 사회학자 막스 베버라는 사람이 Макс 베버. 그냥 그대로 막스 베베르. Вебер. Да. 서구 국가의 번영은 현대 서유럽이 잘 사는 것은 Процветание Западной Европы 스위스 제네바에서 시작이 되었고 началось с Женевы. 그 원인은 칼빈의 가르침이었다. А причина кроется в учении Кальвина. 진짜 소금이잖아요. И 세상의 소금이잖아요. действительно, это и было солью мира. 그때 칼빈이 뭐라고 했냐면 И что сказал Кальвин? 가난에서 벗어나는 방법 Методы избавиться от нищеты. 4가지를 얘기를 했어요. 4 пункта. 근데 놀랍게도요. Но удивительно, 지금 IMF 세계은행에서 말하는 것과 똑같아요. это подобно тому, что и сейчас говорят во всем мире. 자, 국민이 첫 번째 열심히 일하고 Первое, это 열심히 народ 일하고. должен трудиться 그때 добросовестно. 국민들은 다 그리스도인들이에요. В то время все люди были христианами. 그 다음에 저축하고 И также 돈을 모아야 된다. 그래서 деньги 미래를 должны 위해서. накапливать
на будущее. 그 다음에 가정을 잘 돌봐야 된다. И копить деньги, и также они должны хорошо следить за своей семьей. 그 다음에 법 지켜라. И законы соблюдать. 요 네 가지 얘기한 거예요. Вот 4 правила. 요렇게 성실하게 꾸준히 살아간다면 И если человек будет вот так добросовестно жить, 기본적인 выполняя 문제들은 все, 다 해결할 수 있다고 얘기를 한 то 거예요. тогда все основные вопросы разрешатся. 그리스도인으로서도 마찬가지예요. То же самое касается и христианской жизни. 그리고 이제 난민들이 이제 몰려들었잖아요. 스위스 제네바로. И беженцы стали собираться в Женеве. 영어에서 refugee라는 단어가 있어요. refugee. И в английском термин есть такой refuge. refugee, по-английски refugee. По-английски refuge. 이 단어는요. Это слово, 구약의 성경에 피난처라는 말에서 온 건데 это слово произошло от ветхозаветного слова убежище. 제네바의 그리스도인들이 만들어낸 영어 단어예요, 이게. Это и было английским термином, которые как раз придумали в Женеве. 그래서 제네바 시민들에게 복지, 잘 살 수 있도록 어려운 사람을 도와줘야 된다고 말했어요, 켈빈이. И Кальвин сказал, что для того, чтобы нуждающиеся люди могли тоже хорошо жить, надо им помогать. 그런데 책임감 있게 도와줘야 된다. Но надо помогать так, чтобы они не только, надеясь на это, жили, 끝까지 도와주지 말아라. не до конца им помогать. 스스로 자립할 때까지만 도와줘라. Помогайте только до той поры, когда они сами станут на ноги. 이것이 교회에서 И это в церкви, 그리고 제네바 사회에서예요. и в обществе Женевы. 그러니까 교회도 마찬가지예요. То же самое и в 교회는 церкви. 끝까지 돕는 데 아닙니다. Церковь – это не та субстанция, которая до конца оказывает помощь. 돕는 것이 그 사람이 스스로 살아가는 데 방해가 된다면 안 도와야 되는 것이 맞아요. Правильно, если церковь видит, что оказание помощи этому человеку во вред ему, тогда не помогать. 그 다음에 아카데미를 세워서 제네바 아카데미. И Женевская академия была тогда поставлена. 많은 사람들에게 성경을 가르친 거예요. И многим людям, многих людей стали обучать 이 사람들이 Писанию. 유럽으로 나가서 전 세계를 바꿔놓은 거예요. И люди, которые были наставлены на Писание, пошли по всему миру и благовествовали, изменили весь мир. 존 녹스는 스코틀랜드로 가가지고 Джон Нокс, он пошел в Шотландию 칼빈의 가르침을 전했어요. и стал там учение Кальвина преподавать. 현대 장로교의 시작입니다. И это и было началом пресвитерианской, современной пресвитерианской церкви. 그리고 프랑스로 간 사람들이 А те, которые отправились во Францию, 위그노가 됐어요. они стали гугенотами. 영국으로 간 사람들이 А те, которые отправились в Англию, 청교도가 됐어요. пуританами стали. 그리고 네덜란드로 간 사람이 А те, которые отправились в Нидерланды, 네덜란드 개혁교회로 바뀐 거예요. там организовалась Нидерландская реформаторская церковь. 그래서 칼빈이 현대 세계에 굉장히 많은 영향을 미친 겁니다. И Кальвин оказал очень большое влияние на современный мир. 그래서 하나님의 절대 주권을 강조를 하면서 И абсолютную власть Божью утверждая, 왕이나 대주교는 и он говорил, что цари 대주교. и также Папа Римский 어떤 사람도 다른 사람에게 절대적인 충성을 요구해서는 안 된다. не должен требовать абсолютного подчинения ни от кого. 그리고 절대 권력이 있어서는 안 된다. И не может быть у него полной власти. 잘못된 권위는 언제든지 쫓아내야 된다 그랬어요. Власти не могут быть всегда правыми, и поэтому, если неправильно поступают, их надо снимать. 하나님의 뜻에 맞게 다스리지 않는다면 Если он не правит, соответственно, Божьей воле, 어떤 왕이든지 каким бы он ни был царем, 어떤 대주교든지 каким бы ни был он Папой Римским, 반드시 쫓아내야 된다. обязательно их надо свергнуть. 아니요. 자, 그리고 사람은 불완전하기 때문에 Несовершен. 너무 한 손에 권력을 다 가지고 있어 버리면 Если он будет иметь абсолютную власть во всем, 반드시 타락한다. то обязательно это приведет к падению. 그러니까 구약 시대의 성경에 И поэтому в ветхозаветных книгах Библии 선지자, 제사장, 왕이 있었지 않느냐? были же и цари, и первосвященники, и пророки. 그러니까 현대 사회도 И в современном мире
입법, 사법, 행정으로 반드시 나누어져서 권력을 어느 한쪽이 갖지 않도록 해야 된다. Необходимо, чтобы были власти, полномочия власти распределены на правовые нормы, на другие вот разные разделы и править вместе. 자, 그다음에 이제 그다음에 쯔빙글리도 있는데 И есть еще один человек, Цвингли. 자, 쯔빙글리는 Цвингли, 유아 세례를 반대를 했죠. 성찬 때문에 루터하고 헤어졌고요. он расстался с Мартином Лютером из-за причастия. 그다음에 유아 세례 문제로 아나밥티스트하고 다툼이 있었어요. И также у него из-за крещения в младенчестве были споры с анабаптистами. 종교 개혁 당시에 역사 속에서 잊혀진 사람들이 있는데 Есть те, которые в истории были утрачены во время реформации. 아나밥티스트입니다. Это анабаптисты. 그 러시아어로는 페레그레쉐니에츠 이렇게 얘기하더라고요. Анабаптисты, это на русский язык, если перевести, это перекрещение. 이 사람들은 아주 다양해요, 그룹들이. Эти группы были очень разные. 유아 세례를 부정을 했어요. Они не признавали крещение в младенчестве 거듭난 사람이 세례를 하는 것이다. и утверждали, что рожденные свыше должны креститься. 어떻게 됐을까요? И что с ними произошло? 루터파한테 쫓기고 Их гнали лютеранцы, 칼빈파에게 쫓기고 кальвинисты 쯔빙글리에게 쫓기고 и те, кто следовали за учением Цвинга, и также и католики. 계속 쫓겨나 이것 때문에. То есть из-за этого утверждения их гнали все. 당시에는 태어나면 교회 일원인데 Потому что в то время было так, что только родился, то сразу же крестили, и он стал уже членом церкви. 아니다. Но нет, это не 거듭난 так. 사람이 교회의 지체다 그런 거예요. Только тот, кто рожден свыше, он становится членом церкви. 우리가 알고 있는 것하고 같지요. Это похоже на то, как мы знаем, так? 종교 개혁 당시에는 구원론이 핵심이었거든요. 구원에 대한 것이 핵심이었거든요. Потому что во времена реформации религиозной это спасение было самым важным. 핵심. 그런데 ядром. 그때 당시에 Но в то время 루터보다 더 멀리 나가서 пошли они дальше, чем Мартин Лютер. 교회론까지 얘기한 사람들이에요. И поэтому они уже стали учить даже историю церкви, учение 그런 церкви. 가르침이 맞아요. И это учение было правильным. 근데 모든 사람한테 미움받았잖아요. Но 모든 교파에게. за это учение свое они были ненавидимы всеми людьми и 이것은 гонимы. 계획된 운동이 아니었어요. Это не было реформационным движением, 스위스, не планировано было. 스위스, 독일, 프랑스 이런 데서요. 그냥 자발적으로 일어난 거예요. Эти движения появились повсеместно в разных странах, и в Германии, и 그리고 в Швеции. 이런 움직임이 스위스아리. 시작된 지 10년 이내에 И через 10 лет 10년 이내에 모든 지도자들이 다 잡혀 죽었어요. все руководители анабаптистов, они все были пойманы и убиты. 그 중에 펠릭스 만제, И из них Феликс Мандже, 쯔빙글리 제자거든요. он был учеником Цвингли. 재세례를 주장했기 때문에 Так как он перекрещивание, настаивал на перекрещивании, 잡혀가지고 죽였어요. его поймали и убили. 물속에 집어넣은 거예요. Как убили? Они утопили его в воде. 구원받고 세례를 받는다고 물속에 집어넣어서 전부 다 수장시켜서 죽인 거예요. То есть всех анабаптистов топили в воде, говоря, после получения спасения надо перекрещиваться, вот тебе. И всё. 그러니까 이 사람들이 전부 다 재산 뺏기고 다 뺏겼어요. И, конечно, все их имущество было отнято. 그리고 전부 쫓겨난 겁니다. И изгнаны все 그래서 анабаптисты. 서유럽에서 동유럽으로 И были в Западной Европе, и в Восточную Европу они переселились. 그리고 러시아까지 들어왔어요. И дошли они до России. 그래서 이 사람들 속에서 우리 소위 스툰디스트가 И в 생겨요. России из анабаптистов появились штундисты. 그리고 이 스툰디스트 속에서 러시아 침례교가 나온 겁니다. И из потом из штундистов отошли и появились русские баптисты. 그래서 러시아 침례교회는 아나밥티스트 계열이에요. И поэтому корень баптизма российского у анабаптистов. 자, 그래서 이 사람들은 조금 눈여겨서 볼 필요가 있어요. На них надо очень внимательно посмотреть. 자, 그래서 이 사람들이 영향을 미친 게 많습니다. Они очень на многое влияли. 자,
그런데 이제 파가 아주 많고요. Но очень большие группировки, много группировок разных. 자, 그런데 종교 개혁에 크게 이제 네 가지 흐름이 있는 거예요. Есть 4 больших течения в реформаторском движении. 루터 계열의 흐름이 있고요. Это лютеранцы, 루터 교회입니다. это лютеранцы, 그다음에 последователи Лютера. 그다음에 칼빈, И последователи Кальвина, 여기 장로교회, это 회중교회. пресвитерианцы 회중교회. и также соборная церковь. 이거 뭐냐? 장로교회는 장로가 일을 결정한다는 거고 Пресвитерианская церковь, она утверждает, что пресвитеры решают все в церкви. 회중교회는요 교회의 지체들이 결정권이 있는 거예요. А соборная церковь утверждает, что собрание верующих, она право голоса имеет и решает все. 나머지는 다 똑같아요. А в остальном все одинаково. 이 칼빈을 따르는 사람들. Последователи Кальвина. 그다음에 제세례파가 있죠. 아나바프티스트가 И 있죠. есть анабаптисты. 그다음에 영국 성공회가 있어요. И также англиканская церковь. 이 사람들은 결혼 문제 때문에 Они из-за вопросов бракосочетания. 종교개혁 비슷한 즈음에 로마 카톨릭하고 헤어진 거예요. Они из-за этого расстались в то же почти время, как религиозная реформация происходила, они почти в то же время отпали от 이 католицизма. 흐름들이 정확하게 구별이 된 것이 아니고 Но эти течения, они четко не было 서로 разделения. 영향을 주고 받은 거예요. При этом они еще друг на друга влияли все равно как-то. 영국 성공회는 общались. 카톨릭하고 많이 비슷하거든요. И поэтому англиканская церковь, она очень похожа на католическую. 근데 영국에 옛날부터 복음 전하는 사람들이 있었어요. Но в Англии издревле были благовестники, 위클리프, Виклип, 틴데일 Киндейль. 이런 사람들 영어 성경으로 번역을 했거든요. Они даже Библию переводили на английский язык. 그래서 영국 성공회에서 나와서 И они, выйдя от англиканской церкви, 종교 개혁에 영향을 받았기 때문에 так как они были под влиянием реформаторского движения, 영국 성경회하고 갈등을 계속 빚었던 и 사람들이 있어요. поэтому постоянно они конфликтовали с англиканской церковью. puritán입니다. И стали они называться 이 пуритане. 사람들이 결국은 영공 성공회의 박해를 피해서 미국으로 건너가는 거예요. И эти пуритане из-за того, что на них были большие гонения в Англии, поэтому они переселились в Америку 17세기에 в 17 веке. 그때 타고 간 배가 메이플라워호라 그러죠. 메이플라워. И корабль, парусник, на котором они доплыли до Америки, называется Mayflower. 자, 그런데 여기에 마이스터 102명의 puritán들이 타고 미국을 간 거예요. 102 пуритане сели на этот парусник и доплыли до Америки. 이 사람들이 현대 미국의 시작입니다. И эти люди стали теми, которые начали 현대 государство 미국의 시작이에요. Америки. 그래서 이게 종교적인 건 문제 때문에 박해를 피해서 미국으로 간 거예요. Из-за религиозных вопросов они переселились в Америку. 그래서 이들이 이제 장로교라든가 그다음에 뭐 침례교라든가 회중교 이렇게 이제 흩어져서 이렇게 쭉 시작이 됐는데 Вот так они рассеялись в разных местах, стали вот или пресвитерианская церковь, или 그 лютеранская. 청교도 전통에 서 있는 복음 전도자 중에 한 사람이 D.L. 무디예요. D.L. 무디. Один из тех, который стоял у истоков D.L. 무디입니다. D.L. Муди, был такой человек D.L. Муди. 그 D.L. 무디를 전도한 사람이 누구냐면 А кто же благовествовал D.L. Муди? 에드워드 킴벌이라는 사람이에요. Человек по имени Эдвард Кимбл. 그냥 주일학교 교사예요. Он был просто учителем воскресной школы. 근데 아주 가난한 그 구두방에서 일하는 그 무디를 И он как раз увидел Муди, который был из бедной семьи и работал в мастерской починки обуви. 거기 가가지고 계속 찾아가서 복음을 전한 거예요. И он ходил к нему на работу и ему благовествовал. 그래서 이 킴벌에 의해서 무디가 구원을 받는 거예요. И благодаря Кимбалу Муди получил спасение. 무디는 배운 것이 하나도 없어요. Он ничему не научен был Муди. 목사도 아니고 Он не был пастором, 신학교 다닌 적도 없어요. не ходил никогда в семинарию. 근데 이 복음을 믿고 Но уверовав в эту 이걸 благую весть, 사람들에게 전하기 시작한 거예요. он начал благовествовать всем людям.
그래서 미국의 이제 유명한 전도자가 된 겁니다. и стал известным евангелистом в Америке. 정확하지 않지만 И это не точно. 무디에게 100만 명 정도가 복음을 들었다고 그래요. 보통 설교를 Говорят 들었다고 그래요. 보통 обычно, 그렇게 что 말해요. около миллиона человек услышали проповеди Муди. 그런데 이 무디가 미국으로 건너갑니다. И, 집회를 위해서, 부흥 집회를 위해서. И для того, чтобы провести евангелизационное собрание, Муди поехал в Америку. 1882년에요. 1882 그래서 году. 캠브리지 대학에서 부흥 집회를 딱 하는데 И в Кембриджском университете он евангелизационное собрание провел. 영국의 유명한 젊은이들, И молодые люди, которые жили в Англии, 캠브리지 대학의 7사람이 7 человек, 선교사로 가겠다고 결정, 소명을 드러냅니다. 7 студентов Кембриджского университета, они заявили желание стать миссионерами. 그 중에 한 사람이 Один из них, 시티 스터드라는 사람이에요. Сити Штат. 그냥 스터드. 여러분 인터넷에 나와 있어요, 전부 다. Если вы в интернете посмотрите, найдете. 이 스터드가 이제 캠브리지의 그 7사람이 중국인 복장을 하고 И 7 студентов Кембриджского университета, они оделись в китайскую национальную одежду 허드슨 테일러가 중국 복음 전하는데 같이 동참을 해요. и стали участвовать вместе с Ходес Тейлором в Китае, в миссионерской деятельности. 그 7명 중에 한 사람이 스터드인데 И один из 7 студентов был Стат. 이 사람이 웩이라는 선교부를 세워요. И он как раз организовал такую группу под названием ВЭК. World Evangelization Crusade입니다. То есть 세계 복음화 군대. всемирная армия всемирного евангелизации. 선교 단체예요. Эта группа такая 그래서 называлась. 조직적으로 선교사를 보내기 시작합니다. И вот начали они уже отправлять миссионеров. 이 스터드가 죽고 Когда Стат умер, 막내 사위가 이 다시 책임자를 맡아요. его зять самой младшей дочери, муж стал продолжителем его дела. 노만 그럽입니다. 노만 그럽. Роман Гроб. 이 사람이요. Вот зовут этого зять. 이 사람이 웩 선교부에서 선교사 한 사람을 한국으로 파송을 해요. И он направил одного из миссионеров в Корею для миссионирования Кореи из группы вот ВЕК. 키스 글라스입니다. 키스 Его 글라스. звали Кис Глаз, 네덜란드 사람이에요. нидерландец. 네덜란드 사람인데 스코틀랜드에서 신학교를 졸업을 했고 Хотя он сам по национальности нидерландец, но он в Скотланде получил образование. 그리고 웩 선교부에서 교육을 받아요. И 선교사 также 교육을. миссионерское обучение он прошел в группе. 그리고 1956년에 한국으로 들어가는 겁니다. В 1956 году он выехал в Корею. 이 사람을 미션ерской 통해서 деятельности. 복음을 들은 사람이 이요한 목사님이에요. И пастор Лиан есть тот, который услышал с его уст благую весть. 그리고 그 교회에서 복음을 듣고 구원받은 사람이 접니다. А я и есть тот, который в этой миссии, которую организовал пастор Лиан, услышал благую весть и получил 그리고 여기 저를 спасение. 보냈어요. И меня направили сюда. 그래서 우리는 그렇게 복음 전하는 И 거예요. поэтому мы таким образом благовествуем. 그래서 우리가 복음이 우리에게 어떻게 흘러왔는지요. И как благая весть дошла до нас, 우리는 알 수 있어요. мы можем знать. 우리가 어떻게 복음 듣게 됐는지 역사적으로 증명이 가능합니다. И как мы стали, услышали благую весть, 이거 좀 켜주세요. исторически можно. Пожалуйста, включите видео. 이제 이게 처음이고 마지막일 거예요. Это, наверное, начало и конец. 왜냐하면 우리가 어디로부터 이 복음을 받아들였는가 아는 게 필요해요. Нам необходимо знать, откуда к нам пришла благая 그래서 весть. 우리의 믿음 자체가 И сама вера наша 뿌리가 있는 거예요. есть корень, 자, имеет корень. 제가 보여드릴게요. Я покажу. 나왔네. 자, Сейчас 여기 보셔요. выключим, подождите. 마틴 루터입니다. Вот Мартин Лютер. 자, 존 칼빈이에요. Джон Кальвин. 16세기 사람이에요. В 16 веке жил. 그다음에 이 사람이 쯔빙글리예요. А это Цвингли. 정확한 것이 없어서 그림으로 이렇게 남겨져 있습니다. 지금. Так как нет
четкого ничего, только есть такие вот фотографии. 이게요 메이플라워호예요. 미국으로 건너간 Это и есть парусник Mayflower. 이게 그림입니다. 그림. Это тоже рисунок. 화가가 그렸어요. Художник 1882년도에 нарисовал в 1882 году. 이렇게 우리 조상들이 미국으로 왔다 이런 그림 그려놓은 겁니다. Картина, которая означает вот так наши предки переехали в Америку. 자, 이 사람 있죠. Вот посмотрите на 주일학교 человека. 교사 에드워드 킴벌입니다. Это и есть Эдвард Кимбер, 이 사람이 여기다 전한 거예요. учитель воскресной школы, который вот так благовествовал. D.L. 무디예요. А это Ди.Эл Муди. 자, 이 사람입니다. Вот Ди.Эл Муди. 어이. 자, 그리고 무디 이게 무디인데요. Вот Муди. 이 옆에 있는 사람은 아이라 생키라는 사람이에요. Айра Ценк. 예, 아이라 생키. Сенки. 자, 무디는 복음 전하고 생키. 생키는 노래하고 아이라는 노래하고. Муди проповедовал, а Сенки он пел. 생키가 노래를 아주 잘했기 때문에 Потому что он очень хорошо пел. 무디가 복음 전하기 전에 항상 생키가 나와서 찬송가를 불렀어요. И поэтому перед проповедью Муди всегда Ценки выступал, 그래서 солировал. 복음 사람들의 마음을 딱 준비를 시킨 다음에 После того, как души людей были подготовлены, 그 다음에 무디가 설교했던 거예요. потом уже Муди проповедовал. 이 사람들이 무디의 설교를 통해서 선교의 소몽을 캠브리지 7인 영국 사람들이에요. Вот 7명. 7 студентов английского Кембриджского университета, которые захотели стать миссионерами, послушав проповеди Муди. 중국 옷을 입고 Они в 당시 китайской одежде. 머리 다 이렇게 자로 뒤에 꽁지 머리만 То, 했던 в 중국 то 사람 время 옷 머리 они 모양 даже прическу сделали, как у китайцев. 이렇게 들어갔어요. И вот так вот, в таком вот виде они отправились в Китай. 캠브리지 7인입니다. 이 사람들이. И их называют 7 из Кембриджа. 여기 이 사람이 바로 스터드입니다. А это и 그 есть 중에 한 Стат. 사람이에요. Один из них, Стат. 자, 중국 옷 입기 전에 이렇게 생긴 사람들이었습니다. До того, как они одеты были, облечены были в китайское одеяние, вот они какими были. 근데 이렇게 한 거예요. Вот, но они вот так вот превратились в 자, китайцев. 스터드입니다. 이 사람이. Вот Стат. 이게 선교회 사운 사람이에요. И он тот, который поставил миссионерскую. 이 사람입니다. Вот он. 생명은 한 번뿐인데 곧 다 없어지는 거다. 허무한 것이다. Он сказал, жизнь только одна, но она несчастная вот-вот исчезнет. 그리스도를 위해서 한 것만이 영원히 존재할 것이다. 뭐 이제 이런 내용입니다. 이 사람이 한 Только 말이에요. одно, что мы сделаем для Христа, оно будет вечно пребывать. 이 스터디의 딸이에요, 이 사람이. А это дочка стада. 그리고 결혼한 사위입니다. А это вот есть ее 이 муж, 사람이 노만 그룹이라는 사람이에요. Роман Групп. 자, 여기 보시면 지금 이렇게 Вот, видите, как он. 98세까지 사셨어요. Он 98세. до 98 лет прожил. 오랫동안 사셨죠. Долго жил, да? 자, 지금 돌아가셨습니다. Теперь сейчас он уже умер. 자, 그다음에 이 사람입니다. 키스 글래스. Kiss Glass, вот он, Kiss Glass. 요 노만 그룹이 이 키스 글라스를 한국에 1956년에 보낸 거예요. В 1956 году вот он направил Kiss Glass в Корею. 네덜란드 사람이에요. Он нидерландец. 자, 제 노 부부입니다. 지금 Вот они, супруги. 살아 계셔요. живы 지금 до сих- 살아 계시는지 정확하게 Ой, я не 모르겠는데 знаю, на сегодняшний день они живы ли, 80세까지는 살아 계셨어요. но до 지금 훨씬 더 достижения 되셨을 거예요. 80-летнего 거의- возраста они живы были. 거의 А сейчас 90세가 그 уже, 이상 되셨는지 모르겠어요. я не знаю, 90 или за 90 им уже. 자, 이 건물 보세요. Посмотрите на это здание. 이 건물이 바로 웩 선교부 본부 건물입니다. Это и есть здание, где собиралась группа ВЭК. 선교회 건물이에요. Это миссионерское, здание миссионерское. 여기 잘 안 보이실 텐데요. Плохо видно, конечно. 이 선교회에서 Из этой миссии 한국으로 키스 글라스라는 선교사를 보냈다는 게 신문입니다, 지금. газета, которая есть статья о том, что из этой группы миссионерской направляется Kiss Glass в Корею с миссионерской деятельностью. 자, 여기까지 보여드릴게요. Вот до этого места, да, покажем. Всё. 그래서 우리한테는 복음이 이렇게 흘러온 겁니다. Вот так до нас дошла благая весть. 그래서 우리보다 앞서서 이렇게 많은 수고를 했던 사람들이 있었던 겁니다. 복음을 위해서. И было очень много людей, которые до нас много потрудились ради благовествования. 자, 그래서 우리도 마찬가지입니다. И то же самое и мы. 우리는
Мы 진리의 말씀을 옳게 분별하고 правильно различая слово истины, 부끄러울 것이 없는 일꾼으로 자식인을 드리기를 힘써야 돼요. 하나님께 мы 드리기를. должны стараться стать безукоризненными работниками Божьими. 우리가 무언가를 말하려면 Если мы о чем-то хотим сказать, 바른 교훈에 합한 것을 말해야 됩니다. мы должны говорить то, что относится к правильному учению. 성경과 같은 것을 말해야 되는 Мы 거예요. должны говорить то, что соответствует написанному в Библии. 말한다고 해서 다 설교가 되는 게 아니에요. От того, что мы говорим самвона, не означает, что все это проповедь. 디도서 1장 한번 보세요. Откроем послание к Титу, 1 главу. 1장 9절입니다. 9 стих. 1 глава, 9 стих. Титу, 1 глава, 9 стих. 259 страница. Послание к Титу, 1 глава, 9 стих. 259 страница. Читаем. «Держащийся истинного слова, согласного с учением, чтобы он был силен и наставлять в здравом учении и противившихся обличать». 왜 건강한 교훈이라고 했을까요? 왜 건강한 Почему 교훈? сказано, что слово должно быть здравым? 건강하지 않은 가르침이 있기 때문에 그런 거예요. Потому что есть учение, которое не является здоровым. 2장 1절도 마찬가지예요. 2 глава, 1 стих, то же 오직 самое. 너는 바른 교훈에 합한 것을 말하라. Ты же говори то, что сообразно здравым учением. 디모데전서 6장 3절 보시면 Первое послание Тимофею, 6 глава, 3절 보시면 3 стих. 누구든지 다른 교훈을 하며 바른 말 우리 주 예수 그리스도 말씀과 경건에 관한 교훈에 창념하지 아니하면 255 страница, 3 стих говорит, «То учит иному, не следует здравым словам Господа нашего Иисуса Христа и учению о благочестии». 자, 복음의 내용은 여러분 단순해요. Содержание благой вести очень 단순해요. кратко, просто. 구원받는 게 쉽다는 말이 아니고 Это не значит, что получить спасение легко. 복음의 내용 자체는 단순한 진리지만 Конечно, содержание благой вести очень простое. 이 복음이 계속해서 증거가 되고 구원의 역사가 나타날 때 Когда эта благая весть постоянно передается и появляются дела спасения, 그들은 올바른 교훈을 보호하려고 지키려고 노력을 해왔고 они делали все для того, чтобы здравое учение сохранить. 왜? 수많은 잘못된 가르침들이 있었기 때문입니다. Почему? Потому что было очень много неправильных, 그리고 ложных учений. 우리를 앞서간 수많은 사람들의 희생으로 말미암아서 복음을 우리가 듣게 된 거예요. И благодаря самопожертвованности всех тех, которые предшествовали нам, до нас дошла благая весть. 복음은 단순하지만 Хотя благая весть, она очень проста. 복음이 우리에게 들려지기까지는 Но до того, как благая весть дойдет до нас, 수많은 사람의 희생과 인생이 소모가 된 거예요. для этого многие люди пожертвовали своей жизнью. 바울부터 시작해서 Начиная с апостола Павла, 수많은 사도들, многие апостолы, 수많은 그리스도인들 многие христиане, 그들은 박해받았어요. они были гонимы, 모든 걸 빼앗겼어요. и у них отняли все. 그런데 그들의 진리를 빼앗을 수는 없었어. 다 빼앗아갔지만 그들의 진리는 빼앗아갈 수 없었어요. Хотя у них все отняли, но не смогли отнять у них истины. 하나님의 말씀은 절대 매이지 않습니다. 어떤 상황 속에서도. Слово Божие никогда не будет ничем связано. 그리고 그 일에 헌신한 사람들이 있었던 게 맞고요. И правильно то, что были люди, которые были преданы, 시간이 흘러서 и время текло и шло, 우리도 이 복음을 들었어요. и мы услышали эту благую 복음이 весть. 우리에게 오기까지는 피 흘린 역사라는 거 아셔야 됩니다. 피 И 흘린 вы 역사. должны знать о том, что до того, как благая весть дошла до нас, эта история была с кровью, 그들은 사자와 같은 위협을 당했어요. потому что они были в опасностях от львов. 우리는요. А мы? 그와 같은 위험 없습니다. У нас нет такой опасности. 사단이 뱀과 같은 모습으로 Сатана в облике змея. 피는 없지만 Кровопролития нет, 아주 간교한 모습으로 но он очень искусным способом 우리를 속일 겁니다. обманывает 복음에 нас. 대해서도 Благовествование 신앙 생활에 대해서도 в жизни веры. 이거 속이러 들 거예요. Он будет стремиться 그래서 обмануть 우리는 нас. 이
피로 전해진 이 복음을 Поэтому 전해야 되는 마지막 세대라고 생각을 하는 게 맞아요. правильно, если мы будем считать, что это последнее время, которое мы должны доносить до всех благую весть, которая кровью дошла до нас. 주님 오시기 전에 До того, как Господь пришел. 마지막으로 복음을 전하는 주자들이 바로 우리라는 생각을 잊지 마시기 Не 바랍니다. забывайте, что мы те последние, которым доверено это благовестие. 제가 역사를 얘기한 것은 То, что я вам рассказал историю, 우리가 이렇습니다라는 얘기를 하고 싶었던 게 아니고 не для того, что мне хотелось рассказать, вот мы какие, 복음이 이렇게 계속해서 증거되어 왔다는 얘기를 하고 싶었던 거고 а мне хотелось вам рассказать, что вот так благая весть, 우리도 그 길에 서 있다는 шла. 것을 알았으면 좋겠어요. И 우리도 그 길에 서 хотелось, 있다고. чтобы вы знали о том, что и мы стоим на этом пути. 나는 힘이 없다고, У меня нет силы, 나는 나이가 많다고 у меня возраст уже не позволяет. 핑계하지 마셔요. Не ссылайтесь на это, 이 사람들 다 똑같은 사람들이었어요. потому что все они были такими же, как мы. 다 똑같은 사람들이었지만 Все они были такими же, как мы. 남은 힘을 다해서 Но они всю оставшуюся силу 주님의 복음을 위해서 ради благовествования, 하나님 나라의 영광을 위해서 ради славы Божией 모든 것을 드렸던 겁니다. все отдали. 그들이 조금이라도 남기고 드렸다면 А если они хоть что-то оставили себе, остальное дали, 우리에게 복음은 전해지지 않았을 거예요. то тогда, наверное, благая весть не дошла до нас. 복음은 단순하지만 Благая весть очень простая. 쉽다고 생각하지 마세요. Но не считайте, что это так легко. 우리는 정말 귀중한 걸 받았습니다. Мы получили 정말 очень 귀중한 дорогое. 거. 성경적인 복음을 받았잖아요. Мы получили благую весть, которая основана на 이것이 Писании. 얼마나 크고 영광스러운 것인가 주님 앞에 섰을 때 분명하게 알게 될 겁니다. Когда мы предстанем пред Господом, тогда четко, точно поймем, как это ценно, как это 어떤 важно. 선교사의 무덤에는요. На памятнике какого-то миссионера 나에게 1000개의 생명이 있다면 написано, если бы у меня было 1000 жизней, 이 1000개의 생명 전부 다 이 나라의 복음 전한테 드리겠다 그러고 я бы 그렇게 отдал 명령되어 бы 있는 것도 있어요. все эти 1000 жизней ради благовествования этой стране. 여러분, 우리가 이 세상의 선교사입니다. 우리가 И мы миссионеры на этой земле. 그 사실 꼭 잊지 마시고 Я прошу, чтобы вы об этом не забывали. 믿음에서 요동하지 말고요. И не колебайтесь в вере. 주님 뜻 따라서 끝까지 이 길을 가는 겁니다. И исполняя, чтобы исполнить волю Божию, до конца идите этим 그러면 путем. 마침내 우리가 소망하는 주 예수 그리스도를 만나게 될 겁니다. Тогда мы обязательно встретимся с Иисусом Христом, которого мы жаждем увидеть, уповаем на которого. 같이 기도하겠습니다. Мы помолимся сейчас. 성찬 도와주실 분들 앞으로 좀 나와 И 주세요. те, которые будут проводить причастие, пожалуйста, выйдите заранее, подготовьтесь. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 구원의 복음으로 저희를 부르시고 주 안에 세워주신 것을 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что Ты благой вестью Своей призвал нас и поставил на благовествование. 주님 만나는 그 순간까지 오직 주님의 복음과 주님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы до дня встречи с Тобою мы жили ради благовествования Твоего, ради славы Твоей. 마지막 때를 살아가면서 더욱더 거룩한 모습으로 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Помоги нам бодрствовать, Боже, чтобы мы, живя последнее время, жили, зная о том, что это последнее время. 비록 우리는 연약하지만 주님이 함께 있는 교회입니다. Хотя мы слабы, но мы церковь, в которой Ты с нами. 이 교회를 통해서 주님의 뜻하신 바를 이루어 주시옵소서. Боже, все, что Ты хочешь через эту церковь совершить, соверши. 한 사람 한 사람 더 많은 사람들이 구원의 역사 속에 들어올 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы один за другим каждый мог участвовать в делах спасения 우리를 Твоего. 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь.